하나님 감사합니다. Благодарим мы Тебя, Господь, 저희를 십자가의 피로 구속하시고 천국의 소망 가운데 살아가게 하심을 감사합니다. благодарим Тебя, Господь, что Ты искупил нас кровью Своей на кресте и даешь нам жить, уповая на Царство Твое Небесное. 저희를 주님의 자녀 삼아 주시고 또한 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, что Ты сделал нас, что Ты сделал нас, что мы стали Твоими детьми Божьими и прикрепил нас к Церкви Твоей Божией. 주님 다시 오시는 그날까지 오직 주님의 영광을 위해서 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Руководи, Господь, и веди, Господь, нашу жизнь, чтобы мы до дня Твоего пришествия могли жить только для славы Твоей. 육신의 연약함으로 말미암아서 죄와 시험에 들지 아니하도록 또한 저희들 지켜 주시옵소서. Также храни нас, Господь, всегда, чтобы мы не подали во всякие искушения и соблазны из-за немощи плоти своей. 주님의 말씀에 더욱더 주의하면서 순종하는 모습으로 한 걸음 한 걸음 주님을 향해서 나아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Дай нам, Господь, каждый раз приближаться к Тебе, делая еще и еще шаг вперед, всегда размышляя над Словом Твоим, чтобы мы старались жить, соблюдая Твое Слово. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что собираешь нас в воскресенье, в этот день, вместе, в одном месте. 오늘 또 말씀과 교제를 통해서 주님을 더욱더 깊이 알아가도록 역사하여 И 주시옵소서. также сегодня, Господь, действуй, чтобы через Слово, через общение в Господе мы могли еще больше познавать Тебя. 오늘 또 새로운 마음과 새 힘을 얻고 살아갈 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, чтобы сегодня мы прожили с обновленным сердцем и с обновленной душою. 함께하지 못한 형제 자매들 주님의 교회를 사모하는 심령 부어 주시옵소서. И тем братьям и сестрам, которые сегодня не могут участвовать в богослужении, Господь, благослови и дай им, излей в них сердце, чтобы они всегда желали присутствовать здесь. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. И также пребывай, Господь, с церквами, которые находятся в разных местах, наполняй, подкрепляй их также Словом Твоим Божиим. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И просим, чтобы в этот час Дух Святой руководил нами, Господь, и во имя Господа Иисуса Христа, который искупил нас и ныне живого, возносим эту молитву. Аминь. 데살로니가 후서 2장입니다. 2 Фессалоникийцам, 2 глава, страница 250. Второе послание к Фессалоникийцам, 2 глава, 1절부터 8절까지 먼저 읽겠습니다. И сначала прочитаем с 1 по 8 стихи. Читаем. «Молим вас, братья, о пришествии Господа нашего Иисуса Христа и нашем собрании к Нему. Не спешить колебаться умом и смущаться ни от духа, ни от слова, ни от послания, как бы нами посланного, будто уже наступает день Христов. Да не обольстит вас никто никак, ибо день тот не придет, доколе не придет прежде отступлений, и не откроется человек греха, сын погибели, противящийся и превозносящийся выше всего, называемому Богом или святынею, так что в храме Божьем сядет он, как Бог, выдавая себя за Бога. Не помните ли, что я, еще находясь у вас, говорил вам это? И ныне вы знаете, что не допускает открыться ему в свое время, ибо тайна беззакония уже в действии, только не совершится до тех пор, пока не будет взят от среды, удерживающей теперь. И тогда откроется беззаконие, которого Господь Иисус убьет духом уст своих и истребит явлением пришествия своего». 성경은 구속의 역사를 담고 있습니다. Писание или Библия содержит историю спасения, избавления. 교회가 완성이 되면 주님이 재림하실 겁니다. Когда будет завершение церкви, будет второе пришествие Господа. 이스라엘 백성이 메시아를 기다렸던 것처럼 Вот так же, как израильский народ ожидал Мессию, 주님의 몸된 교회는 지금
주님의 재림을 기다리는 중입니다. И теперь Церковь Христова, которая является телом Его, находится в ожидании пришествия Господа. 우리가 어떠한 시간을 Второго. 살고 있는지 알 필요가 있어요. Наверное, стоит нам всем знать, какую эпоху, какое время мы живем сейчас. 십자가에 피 흘린 그 구속은 역사적인 사실입니다. Вот то искупление, которое произошло с пролитием крови нашего Господа, это исторический факт. 이것을 개인적으로 믿음으로 말미암아서 그 구속이 내 개인의 소유가 될 수 있어요. И с верой, когда мы принимаем это искупление становится моим личным искуплением. 주님은 구속받은 사람들을 주님의 교회 가운데로 모으십니다. И получивших искупление людей Господь Бог собирает церкви. 그래서 구속받은 사람을 주님의 교회 가운데 두신다고 성경은 말하고 있습니다. То есть Библия как раз и говорит о том, что если человек получил искупление, Господь Бог прикрепит их к церкви. 아담과 하와를 창조하시고 에덴 동산에 두셨던 것처럼 Вот также после сотворения, после того, как сотворил Адама и Еву, Он поместил их в Эдемском саду. 한 사람이 구원을 받으면 교회 가운데 연결시키는 하나님의 역사가 있습니다. Но есть также и действие Бога, когда один человек получает спасение, Бог помещает его в церковь. 우리를 부르시고 그렇게 인도하시는 거예요. То есть Он вот так призывает нас и так ведет нас. 여기에서 구원받은 사람에게는 이러한 일들의 예외는 없습니다. Наверное, для спасенных людей не должно быть исключения в этом плане. 왜냐하면 교회 가운데 성령의 역사로 말미암아서 Потому что как раз в церкви именно есть действие Святого Духа. 이 기록된 말씀들을 알도록 도와주셔요. И через это Святого Духа помогает нам Господь, чтобы мы поняли, разумели вот это написанное Слово Его. 그리고 이 교회 안에서 각 사람에게 능력을 공급하십니다. И когда мы находимся внутри церкви, Господь Бог дает каждому силу свою. 우리가 어떤 은사를 받았다고 할지라도 Даже если мы получили какой-то дар Божий. 그것은 개인의 영광을 위한 것이 아니고 교회의 유익을 위한 Но 것이에요. это все же на пользу церкви, не для того, чтобы один человек через этот дар прославился. 하나님은 사람들을 함께 살도록 지었습니다. Господь Бог сотворил человека, чтобы они жили все вместе. 새로운 피조물들도 함께 살도록 지음을 받으셨다는 걸 알아야 됩니다. Мы должны помнить о том, что новое творение, они также созданы для того, чтобы находились всегда вместе жили. 교회 안에서 말씀의 공급이 있고 성령의 능력이 우리에게 분배, 나누어지는 거예요. То есть в церкви мы как раз подкрепляемся Словом Божьим, и каждому распределена сила Божья, то есть способность. Да? 그래서 신앙생활의 진보와 성숙을 가져오려면 교회가 무엇인가 하는 것들을 정확하게 알아야 돼요. И чтобы в своей духовной жизни достигнуть возрастания, также зрелости, нужно четко иметь представление, что такое церковь. 말씀의 공급과 성령의 역사로 순결과 순종의 삶을 살아가게 하는 거예요. То есть благодаря подкреплению Слова Божьему и действию Святого Духа мы стараемся жить в чистоте, да, послушании Слову Божьему. 그래서 교회 안에는 순결함, 깨끗함이 있고 순종함이 반드시 있는 И 거예요. поэтому в церкви непременно должна быть и чистота, и послушание. 왜 이러한 삶을 살게 하시느냐? Почему Бог допустил, чтобы люди жили так? 그 중에 가장 중요한 것은 복음을 증거하기 위해서입니다. И самым важным моментом является то, чтобы люди благовествовали. 그래서 회개하고 복음을 믿으라고 순결하고 순종하는 교회가 선포할 때 И когда церковь будет проглашать, покайтесь и уверьте Евангелие, будьте чисты и будьте послушны, 한 사람 한 사람 구원받는 역사로 말미암아 교회는 완성을 향해서 달려가는 거예요. и когда благодаря всему этому один человек, другой будет получать спасение, в этом плане усовершенствуется церковь сама. 그런데 천하의 범사가 기한이 있다고 성경은 Библия 말했습니다. говорит, что всему есть время, свое время. 교회도 영원히 이 땅에 존재하는 게 아니에요. И также то же самое, церковь вечно не будет существовать на этой земле. 내가 만물을 새롭게 하노라라고 선포하신 그 하나님의 말씀처럼 Вот так же, как было Слово Божие, которое сказало, что все творю все новое, 주님이 재림하셔서 만물을 새롭게 하는 때가 오는데 и будет то время, когда Господь Бог грядет во второй раз и будет творить все новое. 그런 주님이 만물을 새롭게 하는 그때를 교회는 기다리고 있다 그 말이에요. И как раз церковь находится в ожидании того, когда будет твориться все
новое. 그때가 바로 주님이 다시 오시는 날이 시작되는 И 거예요. тогда уже начинается как раз Господень день, да, когда Господь грядет во второй раз. 그래서 성경은 가장 강조하고 있는 것이 초림하셔서 우리를 구속하신 사건을 가장 강조하고 있어요. И поэтому Библия больше всего подчеркивает на том факте, что было первое пришествие Господа для того, чтобы спасти нас. 주님의 구속을 믿는 사람을 교회 가운데 참여케 하십니다. И потом людей, которые уверовали в искупление Господом, Бог собирает этих людей в церкви. 주님의 몸된 교회라고 얘기를 하셨어요. И сказано, что это церковь, тело Христова, 그리고 교회의 Господа. 머리로서 주님이 계시는 И 거예요. Господь находится в церкви как глава еще. 그리고 재림을 기다리는 겁니다. И церковь находится в ожидании второго 그래서 пришествия. 성경에서 가장 강조되고 있는 것이 초림하셔서 이루신 구속. Итак, еще раз подчеркиваю, что Библия больше всего подчеркивает на том факте, что Иисус пришел первое пришествие для того, чтобы спасти людей, искупить. 그다음에 두 번째로 강조되는 게 뭘까요? И второе, что подчеркивается, как вы думаете, что? 주님의 재림인 거예요. Это уже второе пришествие 그리고 Господа. 세 번째로 강조하는 게 И 뭘까요? третье, на что подчеркивает Библия, 초림과 재림 사이에 존재하는 교회를 강조하고 있어요. 교회. подчеркивается о значении церкви, которая существует между первым и вторым пришествием. 그래서 주님이 다시 오신다는 이 약속은 작은 것이 아니고 성경의 핵심이에요. И поэтому обетование, что Господь грядет во второй раз, это не какая-то мелочь, это является сутью, ядром Библии. 그렇다면 주님의 재림에 대해서 그리스도인과 교회는 어떤 태도를 가져야 되고 어떻게 살아가야 되는가 하는 문제를 생각할 수밖에 없습니다. И теперь нужно, наверное, стоит только поразмыслить, вот как же должны христиане, как церковь, да, вести себя в ожидании второго пришествия Господа, как они должны жить. 무엇보다도 먼저 자신의 소망을 확인할 필요가 있어요. Наверное, прежде всего необходимо проверить или удостовериться в своем уповании, на что он уповает. 자신의 소망을 어떻게 확인합니까? Как мы можем проверить свое упование, свою надежду? 거듭난 사람도 구원의 확신을 갖지 못할 수는 있어요. Потому что и рожденный свыше человек может порой не иметь уверенность в своем спасении. 그렇지만 구원의 확신을 추구해야 됩니다. Но тем не менее нужно стремиться, да, получить, иметь эту уверенность в 주님의 спасении. 재림을 생각할 때 가장 먼저 우리가 확인해야 될 것은 바로 구원의 확신을 확인해야 된다는 Вот 거예요. относительно второго пришествия, прежде всего мы должны удостовериться в своем спасении. Иметь эту уверенность. 여기서 실패하면 신앙생활이라고 말할 것이 없어요. То если мы здесь потерпим неудачу, тогда не стоит вообще говорить о духовной жизни. 구약 성경은 메시아가 오실 것을 말하고 있습니다. Если Ветхий Завет говорил о том, что Мессия должен прийти, 신약 성경은 구약에 약속하신 그 메시아가 오셔서 십자가에서 피 흘리시고 구속을 완성했다고 말해요. а Новый Завет уже говорит о том, что Господь Иисус пришел, Он умер на кресте ради нашего искупления, и Он совершил это искупление. 이스라엘이 메시아를 기다렸던 것처럼 Так же, как Израиль ожидал Мессию. 이제 교회는 주님의 재림을 기다리고 있습니다. А теперь церковь находится в ожидании второго пришествия Господа. 여러분, 이 사실이 여러분에게 소망이 되고 마음의 위로가 되십니까? И теперь вопрос, вот этот факт является ли для вас надеждой, упованием, либо утешением, что будет второе пришествие? 다시 말씀드리면 Другими словами, 여러분은 주님을 기다리고 계시느냐고요. вы находитесь в ожидании Господа. 만약에 пришествия. 그런 생각을 붙잡지 않고 있다면 Если человек не держится за эту мысль, 당신은 깨어서 있는 것이 아니고 잠자고 있는 거예요. получается, тогда ты не бодрствуешь, ты дремлешь, ты спишь. 재림에 대한 생각이 없다는 것은 То есть, когда человек абсолютно не думает о втором пришествии, 내가 비록 교회당에 발걸음을 했을지라도 나는 잠자고 있습니다라고 표현하는 거예요. получается, он тем самым хочет сказать, да, что я хожу, хотя и хожу в церковь, в здание, в храм церкви, но я еще сплю пока что. 언제부터 하나님의 자녀들이 재림을 기대했을까요? Вот как вы думаете, с какого времени дети Божьи находились в ожидании второго пришествия? 교회가 시작할 때부터. Это с самого начала становления церкви. 베드로전서 4장 7절에 보면 1 Петра, если посмотреть 4 главе 7 стихе, 사도 베드로가 만물의 마지막이 가까웠다 그랬어요. апостол 만물의 Петр говорил, 마지막이. что близок всему конец. 2000년 전에 만물의 마지막이 가까웠다 이렇게 표현했어요. То есть 2000 лет назад он уже обозначил так, что близок всему конец. 자, 만물의 마지막이 가까웠을 때 성도의 소망이 뭐예요? Хорошо, когда близок всему конец,
наконец, на что должны уповать верующие, святые? 우리는 그의 약속대로 의에 거하는 바 То есть- 새 하늘과 새 땅을 바라보도다. Мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли. сказано. 구속받은 사람에게 주님이 다시 오실 것을 약속해 주셨어요. Вот как раз спасенным людям Господь Бог дал обетование, что Он вновь грядет. 그래서 그 약속을 믿고 우리는 의에 거한다 그랬어요. И поэтому означает, что мы веруем в это обетование и находимся в правде Его. 의에 Обитаем в 거한다 правде. 이게 무슨 말이에요? Вот 의에 что 거한다. означает, находимся в правде, обитаем в правде. 사람에게는 죄만 있어요. Что у человека есть только грех, 근데 예수 그리스도의 십자가의 구속을 믿음으로 말미암아 но благодаря вере в искупительную жертву Иисуса Христа на кресте 하나님의 의를 소유할 수 있어요. мы можем уже обладать правдой 즉 Божией. 구원받았다, 거듭났다 그 말입니다. То есть это означает, что ты получил спасение, ты рожден свыше от 그래서 Бога. 의에 거한단 말은 첫 번째 То есть первое, обитать в правде, первое, 하나님의 의를 소유한다 그 말이에요. ты обладаешь уже этой Божьей правдой. 그다음에 두 번째 И второй момент, 하나님의 의를 소유했기 때문에 그는 주님을 기다리면서 의롭게 살아간다 그 말이에요. поскольку он уже обладает этой Божьей правдой и в ожидании второго пришествия Господа, он живет уже праведной жизнью. 우리는 그의 약속대로 의에 거하는 바 새 하늘과 새 땅을 바라보도다. Итак, по его обетованию, находясь в правде его, мы ожидаем нового неба и новой земли. 새 하늘과 새 땅을 소망하는 사람은 그 의에서 사는 거예요. 의에 거한다 그 말이에요. То есть человек, ожидающий нового неба и новой земли, он как раз обитает в его правде. 그래서 교회는 시작할 때부터 주님의 재림을 기다렸고 Итак, с самого начала становления церкви люди ожидали второго пришествия Господа. 지금도 교회는 재림을 기다리고 있어요. И сейчас 지금도 церковь ожидает второго пришествия. 교회 안에서 나도 재림을 기다리고 То 있는 есть, 겁니다. получается, и я, находясь в церкви, ожидаю второго пришествия. 여러분 그리스도인들이 하는 일이 있어요. Вот есть то, что должны делать христиане. 주 안에서 В Господе, находясь 주님의 в 몸 된 교회 Господе. 안에서 Находясь в церкви, которая является телом Христовым. 주님이 다시 오실 것을 바라보고 사는 거예요. Люди живут в ожидании второго пришествия Господа. 그래서 이런 소망의 인내를 가지고 사느냐 하는 문제가 중요한 И 겁니다. поэтому очень важно, насколько ты живешь в уповании, в терпении упования. 그런데 재림에 대한 여러 가지 오해와 실수가 있었어요. Но вот как раз 교회 насчет 가운데서. вопроса второго ожидания, второго пришествия Господа в церкви были какие-то ошибки, какие-то заблуждения. 그래서 재림에 대해서 데살로니가 전서와 후서를 통해서 사도 바울이 정확한 사실을 우리에게 알려주는 И 겁니다. поэтому через первое и второе послание фессалоникийцам апостол Павел очень четко дает представление о втором пришествии. 1절에 보면은 2장 1절에 Во 보면 второй главе, первом стихе: 자, 형제들아 우리가 너희에게 구하는 것은 «Молим вас, братья». 뭘 기다리고 있습니까? Чего не ожидают? 주 예수 그리스도의 강림하심과 Пришествие Господа нашего Иисуса Христа. 주님이 강림하시면 우리가 그 앞에 모인다는 거예요. Имеется в виду и нашем собрании к Нему, когда придет Господь во второй раз, мы соберемся перед Ним. 여기에는 다른 의견이 없어요. Уже другого мнения тут не должно быть. 주님이 재림하시면 우리가 주님 앞에 거듭난 모든 사람들이 모일 겁니다. Когда будет второе пришествие Господа, мы все, рожденные свыше люди от Бога, мы как раз соберемся перед Ним. 역사의 한 날 예수 그리스도께서 육체로 이 세상에 오신 것처럼 Вот так же, как был в истории один день, когда сам Господь пришел в человеческой плоти на эту землю. 성경은 역사의 어느 한 날이 있다고 얘기를 하는 겁니다. Библия говорит, что есть один день, какой-то день есть. 주님이 강림하시는 날 Это день, когда Господь придет во второй раз. 그리고 하나님의 자녀라고 하는 우리가 주님 когда 앞에서 пришел, 함께 모이는 날이 있다는 И 거예요. будет еще второе пришествие Господа, когда мы в этот день, День Христов, соберемся все перед Ним. 이것은 신약 성경뿐만 아니라 Об этом говорит не только Новый Завет, 구약 성경에서도 동일하게 강조했던 말이에요. но и в Ветхом Завете вот также подчеркивалось. 시편 49편에 보면 В 49-м Псалме: 나의 성도를 내 앞에 모으라. «Собери народ мой передо 나의 мною». 성도를 내 앞에 모으라고 주님이 То есть 명령하십니다. Господь Бог просто повелевает, чтобы «собери народ мой передо мной». 해 돋는 데부터 해 지는 데까지
от восхода и до заката солнца. 나의 성도를 모두 모으라는 거예요, 내 То есть 앞에. имеется в виду, что собери передо мной весь мой народ Божий. 10편 49편에 그렇게 돼 В 있어요. 49-м псалме так написано. 그러면은 나의 성도를 모으라고 했으니까 И поскольку сказано, чтобы мой народ, моих верующих святых 뭘 собрали, 확인해야 돼요? что тут нам нужно проверить? 내가 주님의 성도인가를 확인해야 Нужно 되는 거예요. проверить, отношусь ли я к этим святым Господа. 만약에 주님의 성도가 아니라면 А если я не являюсь святым Господа, 주님의 강림과 주님이 모이는 이날과 아무 관계가 없어요. тогда я не буду иметь никакого отношения к этому дню, к этому второму пришествию Господа. 그는 하나님의 심판의 대상일 И 뿐입니다. тогда я остаюсь только объектом для Божьего суда. 10편 49편 여기 본문 49. 잡아두시고 Оставьте закладку на основном тексте, 49-й псалом. Страница 591. 거기 2절인가요? 전능하신 하나님 1절인가요? 1절. 없는데 전능하신. 네. А там нету про всемогущего Бога. Ну ладно, прочитаем 그래? первый 읽어봅시다. стих. 예, 예. Бог богов, Господь возглаголал и призывает землю от восхода солнца до запада. 해 뜨는 데부터 해 지는 데까지 세상 사람 모두를 불렀어요. То есть, получается, Бог всех людей, живущих на этой земле, призывает, да, от восхода солнца и до запада. 하나님의 사랑에는 제한이 없습니다. Божьей любви нет никакого ограничения, предела. 사실 하나님은 믿는 자나 아니 믿는 자나 모든 사람을 부른 거예요. 모든 사람을. Фактически Бог призывает всех людей, будто это верующие люди или неверующие. 그런데 주님이 재림하시는 날 모든 사람이 그 앞에 모이는 건 아니에요. Но это не значит, что когда будет второе пришествие Господа, все люди соберутся перед Ним. 누가 모이는 거예요? Кто соберется? 성도만 모인다고 돼요. Только 성도. святые Его. 자, 거기 지금 5절입니다. 5절 Ну, вот в 읽어보세요. 5 стихе читаем. «Соберите ко мне святых моих, вступивших в завет со мною при жертве». 자, 여기 온 세상을 부르셨지만 Вот призывает Он весь мир, 주님 앞에는 성도들만 모으는 겁니다. но соберутся перед Господом только святые 그럼 Его. 성도가 누구예요? Хорошо, а кто же такие святые? 제사로 나와 언약한 자니라. Вступившие в завет со мною при 야, жертве. 무슨 제사요? 무슨 Что 제사? за жертва? 제사로 언약을 맺었다. 무슨 말이에요? Что означает вступить в завет со мной при жертве? 이스라엘 백성에게 속죄 제사를 가르쳐 주셨어요. Вот Господь научил израильский народ, как приносить жертву за грех. 짐승의 피 제사로 구속을 언약했다 그 То 말이에요. есть Он дал обещание, да, что Он спасет их через пролитие крови животных. 그래서 구약 시대에 짐승의 피 제사를 믿는 사람들을 얘기하는 И 겁니다. здесь имеется в виду вот и верующие люди, которые в ветхозаветное время уверовали в эту кровь. кровь 이것이 животных. 훗날 예수 그리스도의 십자가의 피 제사를 말한다는 것을 믿는 자들이에요. 믿는 То есть 자들. верующие в то, что это как раз относится к будущему, когда сам Иисус реально придет на эту землю и прольет свою кровь 그래서 на кресте. 성경에서 성도라는 말은 Поэтому, когда вы встречаетесь в Библии со словом «святые», 제사로 주님과 언약을 맺은 자다 그 말이에요. имейте в виду, что эти люди как раз вступили в завет с Господом при жертве. 구약 시대에는 짐승의 피로 언약을 맺었고 В Ветхом Завете заключался завет благодаря крови животных, 신약 시대는요. а в Новозаветное время 염소와 송아지의 피로 아니하고 не с кровью козлов и тельцов, 오직 자기 피로 но со 영원한 속죄를 своей 이루사 кровью он 단번에 вошел 성소에 в 들어가셨느니라. святилище однажды и приобрел нам вечное 예수 искупление. 그리스도의 피가 구속 속죄의 피라는 것을 마음에 믿는 사람을 말하는 То 거예요. есть имейте в виду те люди, которые веруют в сердце, что кровь Иисуса Христа – это есть кровь для вечного искупления 그 нашего. 성도들을 모으라 그 말이에요. Вот таких святых вот собрать идет повеление. 내가 피 제사로 언약이 된 성도라는 증거가 뭐냐? Вот что является доказательством того, что я вот верую как раз в эту кровь завета Господа. 이 14절에 보면은 В 14 стихе. 감사로 하나님께 제사를 드리며 Когда воздай Всевышнему обеты свои, воздай Богу ему хвалу. 피 제사로 언약이 된 사람의 기본적인 특징 То есть основное, как бы, главная особенность тех людей, которые верят в обетование, основаны на крови.
감사하는 마음으로 살아가는 거예요. Когда 감사하는 человек 마음. живет всегда благодаря Господа, 무엇에 да, 대한 감사예요? возносит жертву хвалы. За что он благодарит? 주님의 구속의 은혜에 대한 감사. Конечно, благодарит за благодать спасения Господа. 이 감사한 마음을 항상 가지고 있는 거예요. То есть у него всегда вот есть благодарственное сердце в душе у 이건 삶 него. 속에서 드러나는 거예요. И это все 일상생활 속에서. проявляется и в ежедневной жизни, это проявляется. 그래서 피 제사로 언약을 맺고 감사의 제사를 드리는 사람이 나의 성도라고 성경은 말하고 있는 겁니다. И Библия говорит, что святые мои – это те, которые веруют в обетование, связаны с кровью, пролитой кровью животных, а также те, которые возносят всегда хвалу, жертву хвалы 그 Господа. 성도들이 주님이 재림하시면 주님 앞에 모인다는 거예요. То есть вот такие святые как раз соберутся перед Господом, когда будет второе пришествие. 역사 중에 그 한 날이 다가오고 있다 그 말이거든요. Имейте в виду, что приближается в истории вот этот один день. 교회가 시작할 때부터 이 날을 교회는 기다리고 있었다는 И с самого 얘기예요. начала церковь была в ожидании как раз этого дня. 그러니까 교회 안에 있는 나도 이 날을 기다리는 게 Поэтому 맞습니다. и я, находясь в этой церкви, будет правильно, если буду также ждать этого дня. 재림을 붙잡고 있지 않으면 Если не будем держаться за это второе 우리는 пришествие, 그리스도인답게 살지 못합니다. тогда мы не сможем жить так, как подобает жить 그래서 христианам. 이것은 필수적이고 매우 중요한 가르침이 되는 거예요. И это должно 약속이 되는 거예요. это должно стать просто не только обетованием, но и необходимым и крайне важным учением для нас. 그런데 이 문제에 대해서 교회가 시작할 때부터 실수하는 사람들이 있었어요. 오해하고. Но насчет этого вопроса с самого начала становления церкви были люди, которые заблуждались по этому вопросу. Было неправильное понимание. 그 우리 데살로니가 후서 2장 본문으로 한번 가보셔요. Возвращаемся к нашему главному тексту, второе послание Фессалоникийцев, 2 глава. 자, 2절에 Во 보면은 втором стихе. 이 역사적인 사실에 대해서 Вот насчет этого исторического факта, 영으로나 말로나 우리에게 받았다곤 편지로나 не спешить колебаться умом и смущаться ни от духа, ни от слова, ни от послания, как бы нами посланного. 어떤 성경 이외의 계시를 받았다고 하거나 Либо когда человек получает какое-то откровение, которое отличается от Библии, 어떤 영으로부터 어떤 내용을 알게 됐다거나 когда от какого-то духа что-то он узнал, там 혹은 получил, 사람의 말로써 либо через человеческие слова что-то, 주의 날이 이르렀다고 쉬동심하거나 и будет очень согласен, 두려워하거나 하지 말라. чтобы он не находился в едином духе, что уже как бы наступил этот день Господень, да? Либо он всегда будет находиться в смущении, в 재림에 страхе. 대해서 어떤 사람들이 생긴다는 거예요. Вот насчет второго пришествия, какие люди возникнут, появятся? 주의 날이 이르렀다고 하는 사람들이 생긴다 그 말이에요. То есть появятся такие люди, которые будут думать, что будто бы уже наступает день Христов. Или 주님이 наступил. 오시는 날을 알 수 있다고 말하는 사람. То есть люди, которые говорят, что можно узнать этот день второго пришествия. 성경을 살펴보면 그 날을 정확하게 계산할 수 있다고 말하는 사람. И говорят, что если посмотреть внимательно Библию, можно четко рассчитать этот день второго пришествия. 특정한 날짜를 말하는 사람들이 있다는 То 얘기예요. есть есть люди, которые говорят об особенном таком дне. 이것은 잘못되었다고 지금 얘기하는 И 겁니다. здесь говорится, что это неправильно все. 항상 교회의 역사 가운데 이런 사람들이 일어나서 사람들을 혼란하게 만들었던 거예요. То есть в истории церкви всегда были вот такие подобные люди и обольщали или вносили хаос в церкви. 성경에 주님이 언제 오신다고 정확하게 말씀하지 않았습니다. Ведь в Библии не сказано, что когда Господь четко придет, не 우리는 сказано об этом. 징조를 통해서 짐작할 수 있지만 Единственное, что мы можем догадываться через знамения какие-то или знаки, 어느 해라고 말할 수 없어요. но не можем сказать, какой это год будет. 어느 달, 어느 일이라고 말할 수 Тем более не 없어요. можем сказать, какой месяц, какой день это будет. 그것은 거짓말입니다. Иначе это будет все ложью. 그건 하나님께로부터 온 게 아니에요. Это не от Бога будет исходить 왜? тогда. 주의 날이 이르렀다고 말하는 사람들이 생길 거를 미리 경고를 했어요. Потому что уже идет предупреждение, что возникнут люди, которые будут говорить, что уже наступил день Христов. 마태복음 24장 36절에 От Матфея 24 главе 36 стихе 그날과 그때는 아무도 모르나니 никто не знает о дне том, ни о часе. 그 날을 아무도 모른다고 분명하게 Но если 말씀하셨어요. тут четко и ясно сказано, что никто не знает о том дне, 하늘의 천사들도 모르고 ни ангелы небесные не 아들도 знают, 모르고 ни даже сын не знает, 아버지만 а 아시느니라. знает только Отец мой. 그러니까 그 날을 поэтому- 말하는 거 있잖아요. И когда говорят об этом дне, 그거는 크게 실수하는 거고 это огромная ошибка. 하나님의 말씀, 약속의 말씀을
거짓 것으로 만들어 버리는 거예요. и превращает в ложь, да, вот эти те слова, которые Господь сказал и написал в Библии. 그래서 이 문제에 있어서 많은 사람들이 역사 속에서 잘못했습니다. И вот относительно этого вопроса многие люди в истории совершали ошибки. 우리 시대의 여호와의 증인들 В наше время свидетели Иеговы, 19세기에만도 뭐 2번인지 3번인지 날짜 얘기하면서 온다고 얘기했어요. они пророчески говорили о том, что только в 19 веке будет уже 2 раза, когда Господь грядет там. 몇 년 Пророчествовали. 전에 러시아에서 И буквально несколько лет назад в России, 어떤 동굴에 모여서 주님 когда 기다린다는 사람들 были люди, которые ожидали Господа, собрались где-то в пещере, там прятались. 항상 그런 일이 있어 왔던 Ну, 거예요. видимо, всегда были такие похожие действия. 우리가 날마다 주님의 재림을 기다리고 사는 것은 맞지만 Но это верно, что мы должны каждый день жить в ожидании второго пришествия. 왜 깨어 있어야 А 됩니까? почему же мы должны бодриться? 주님이 언제 올지 모르니까 깨어 있는 거예요. Бодриться, потому что не знаем, когда придет Господин или Господь. наш. 그것이 우리를 주님이 자녀답게 살아갈 수 있도록 하기 위해서 Это Господь дает нам шанс для того, чтобы мы все же жили достойно, как дети Божьи, продолжали 어느 жить. 날이라고 정확하게 얘기를 안 하신 거예요. Вот поэтому специально не назначил определенный день второго пришествия. 그래서 이 어느 날이라고 말씀하지 않은 것이 우리가 그리스도인답게 살아가는 원동력이 되는 거예요. 힘이 되는 И как 거예요. раз движущим фактором является для нас то, что не сказал в этом специальном дне Христова, чтобы мы жили достойно, как христиане, продолжали жить 자, спокойно. 여기는 알아둡시다. Вот давайте здесь запомним. 마태복음 24장 От Матфея. 36절 찾아서 같이 한번 읽어봅시다. Давайте сейчас найдем от Матфея 24 глава, 36 стих. Прочитаем вместе. От Матфея 24 глава, 36 стих. Страница 30. 읽어보겠습니다. Прочитали, нашли, читаем. То есть нашли, читаем. «О дне же том и часе никто не знает, ни ангелы небесные, а только Отец мой один». 주님이 분명하게 모른다고 했는데 Если Господь явно говорит о том, что не знает никто, 안다고 말하는 사람은 누굴까요? и кто же такие люди, которые говорят, что тем не менее знают? 주님의 말씀을 부인하는 Это те, 자들이니까 которые отрицают Слово Господа. 주님의 말씀이 그 마음에 없는 사람이니까 Либо у него сердце вообще нет Слова Господа. 그가 어떤 계시를 받았다면 И если он получил какое-то откровение, 어디로부터 온 걸까요? то есть откуда тогда это откровение он получил? 하나님께로부터 온 건 아니에요. Скорее всего, не от Бога он получил. Не от Бога получил 그럼 откровение. 어디에서 왔을까요? Тогда в таком случае от кого он получил? От 사탄으로부터 온 사탄의, 거죠. конечно. 악령으로부터 온 거다 그 от 말입니다. злого духа он получил. 그것이 아니라면 А если бы нет? 자기의 영광을 구하기 위해서 А 지어낸 если 말을 하는 нет, 거예요. тогда он специально это придумал для того, чтобы для славы своей. 자, 그다음에 두 번째 어떤 것을 조심하라고 И 했습니까? второе, чего мы должны остерегаться, 주의 날이 이르렀다고 쉬 동심하거나 그 동심한다 마음이 흔들린다 그 말이에요. чтобы мы не спешили колебаться умом и Да. смущались. 주님 오실 때가 각 어느 날짜를 말하지는 않지만 Хоть и не говорится о том, когда будет этот день Христов, когда Господь грядет. 주의 날이 가까워졌다고 특별한 준비를 하는 사람들도 있어요. Но были люди, которые вот специально готовятся, да, находятся в хлопотах от того, что, дескать, наступает этот день Христов. 가장 그 잘못 알려진 게 어떤 것들이에요? И самое неправильное это что, то, что мы знаем, то есть 주님 о чем мы 오실 때가 знаем. 가까우니까 우리가 가진 소유 다 팔고 Что вот уже, дескать, наступает день Христов, давайте все, что у нас есть, мы распродадим, 이거는 다 교회에 헌금하고 все это пожертвуем в церковь. 이런 사람들 있잖아요. Ну, есть такие люди. 그것이 재림을 준비하는 게 아니에요. Но это же не есть подготовка к второму пришествию. 그래서 어떤 특별한 준비를 하라고 가르치는 거 잘못된 거예요. И когда учат в церквах, что нужно особо готовиться к этому дню, это же неправильно. учат. 재림을 우리가 사모하기 때문에 Да, мы стремимся, мы ожидаем этого второго пришествия. 우리가 무슨 특별하게 새롭게 준비할 필요가 있습니까? Но 없습니까? как вы думаете, нам нужно особенно готовиться к этому дню, специально готовиться еще отдельно надо? 지진이 날 것을 대비해서 Вот так же, когда подготавливается к землетрясению, 비상식량을 준비하는 것처럼 вот так же, как готовит неприкосновенный запас продовольствия, 뭔가를 우리가 준비해야 될까요? как вы думаете, мы тоже должны в чем-то готовиться? 그렇게 부산들 소란을 피울
이유가 없다 그 말이에요. Нужно ли поднимать шумиху, какие-то особые хлопоты создавать? Не 왜 нужно. 그럴까요? Почему, как вы думаете? 사실 그리스도인은 Фактически ведь христиане, 날마다 깨어서 근신하며 살고 они 있거든요. должны жить всегда, бодрствуя каждый день, да, живя вот целомудренной жизнью, добропорядочной. 제 말을 주의해서 들어보셔요. Пожалуйста, внимательно слушайтесь мои слова. 날마다 Ежедневно, 매일의 일상생활 속에서 каждый день своей ежедневной жизни. 그리스도인으로 살기 때문에 Поскольку мы живем как христиане, 그는 정상적으로 신앙생활을 하고 있다면 깨어서 살고 있는 거예요. если он живет нормальной христианской жизнью, он уже бодрствуя живет. 깨어서 근신하고 이미 살고 있는데 То есть, если он уже бодрствуя живет порядочной, скромной жизнью, он уже 무슨 특별한 готовится. 준비가 따로 필요하겠느냐 그 Зачем 말이에요. требуется какая-то особая подготовка? Вот о чем речь. 내일 주님이 오신다고 하더라도 Даже если завтра грядет Господь, 보통의 날들처럼 똑같이 일생을 살아가는 거예요. нужно 하루를 жить 살아가는 обычно, 거예요. обыденной жизнью, как в другие дни. Вот так проживаем каждый день. 여느 날처럼 가지런하고 정돈된 삶을 살아가는 게 그리스도인인 거예요. То есть живем обычной, порядочной жизнью, где есть порядок. 그것이 깨어 있다는 Это и 말이에요. означает бодрствуя. 자, 그러면 일상의 삶을 어떻게 사는 것이 깨어 있는 걸까요? А что ж такое вот бодрствовать, когда ты живешь как бы ежедневной жизнью? Что 누가복음 такое 12장입니다. бодрствование? 누가복음 12장. От Луки 12 глава. 자, 35절에서 40절입니다. От Луки 12 глава с 35 по 40 стихи, страница 81. От Луки 12 глава с 35 по 40 стих. Читаем. «Да будут чресла ваши припоясаны и светильники горящие, и вы будьте подобны людям, ожидающим возвращения господина своего с брака, дабы, когда придет и постучит, тотчас отворить ему. Блаженны рабы те, которых господин, придя, найдет бодрствующими. Истинно говорю вам, он припояшется и посадит их, и, подходя, станет служить им. И если придет во вторую стражу, и в третью стражу придет, и найдет их так, то блаженны рабы те. Вы знаете, что если бы ведал хозяин дома, в который час придет вор, то бодрствовал бы и не допустил бы подкопать дом свой. Будьте же и вы готовы, ибо в который час, не думайте, придет Сын Человеческий». 자, 여기 보면은 허리에 띠를 띠고 Здесь, смотрите, припояшется. 자, 허리에 띠를 띠었다. Что он припояшется? 옷을 다 입었다는 얘기예요. Это означает, что он уже в одежде, одетый весь. 언제든지 주님 만날 준비가 되어 있는 То есть 상태입니다. он всегда готов, да, встретиться с Господом. 그리고 등불을 켜고 Светильники у него горят. 자, 앉아 있어요, 서 있어요? И тут он стоит или сидит 서 있어요. в ожидании? Он 앉아 стоит. 있거나 누워 있으면 안 된다는 얘기잖아요. И здесь имеется в виду, что нельзя ни сидеть, ни лежать. 자, 그래서 여기 지금 허리에 띠를 띠고 등불을 켜고 서 있으라 이게 우리 매일의 모습이에요. 매일의 모습. То есть это наш ежедневный такой облик, да, что мы всегда чресла наши были припоясаны, и светильники были горящие. 자, 허리에 띠를 띈다라는 말은 Когда мы говорим, что чресла наши припоясаны, 에베소서 6장에 보면 как Ефесянам в 6 главе, 진리로 허리를 동이고라는 말이 то 있어요. есть там 진리로 тоже есть 허리를. такие слова: припояшьте чресла ваши истинную, 그다음에 등불을 켜고 и чтобы светильники ваши горели. 우리에게 주님이 영혼을 주셨기 때문에 Поскольку Бог дал нам душу и дух, 주님이 내 등불을 켜시며 다윗이 이렇게 и 말했거든요. Давид говорит: да будут светильники мои горящие. 즉, 구속받은 사람은 이미 등불이 켜진 거예요. То есть если человек получил искупление, спасение, да, у него уже светильник горит. 이제 앞길이 밝아요. Теперь уже впереди дорога 그리고 그 ясная, 앞길을 светлая. 주의 말씀이 내 길의 등이요 내 발의 빛이니이다라고 하는 것처럼 요 그 также- 말씀을 따라서 가는 거예요. 우리는. Как мы говорили, что слово, то есть светильник на ноге моей, свет стезей моей, мы теперь уже следуем за этим словом. 이것이 무슨 특별하게 재림을 준비하기 위한 거예요? Поэтому- 아니면 날마다 이렇게 사는 Ну 거예요? как вы думаете, вот это как раз является специальной, особой подготовкой к которому пришествие, либо это должно у нас происходить каждый день? 이게 날마다 이런 모습이어야 된다는 얘기를 하고 있는 То есть 거예요. здесь говорится о том, что мы каждый день должны жить вот в таком облике.
грешники. 지금 오셔도 문제가 없고 Чтобы не было проблем, если даже Господь сейчас 내일 грядет. 오셔도 문제가 없고 Чтобы не было проблем, если завтра 1년 придет. 뒤에 오셔도 아무 문제 없어요. Чтобы даже если через год придет, никаких проблем 왜? не было. 정상적인 그리스도인은 이렇게 살고 있기 때문인 거예요. Почему? Потому что нормальный христиан, он так и живет. 이렇게 깨어 있는 것을 보면 그 종들은 복이 있을 것이다 그랬어요. И когда сказано, что блаженны те рабы, рабы те, которые господин, придя, найдет вот так вот бодрствующими. 주인 만날 준비 다 돼 있는 거예요. 언제든지. То есть они всегда готовы, чтобы встретиться с Господом в любой момент. 그러니까 이렇게 사니까 도적도 못 들어와요. И когда человек так живет, даже вор не может подкрадываться. 사탄이 시험해도 안 넘어가요. И даже сатана будет искушать, он не попадет под это искушение. 흔들릴 필요가 없는 Ему не 거예요. надо расшатываться. 이러므로 너희도 예비하고 있으라. И также и вы вот так вот готовьтесь. 여기 Будьте же и 예비한다는 вы 것이 어떤 готовы. 특별한 준비를 한다는 것이 Да? 아니고 Здесь по словам готов, здесь не имеется в виду какая-то особая подготовка специальная. 35절처럼 항상 있다 그 말이에요. А как 35 стихе, чтобы всегда были наши чресла припоясаны, 그리고 생각지 светильники. 않은 때에 인자가 오리라. И Сын Человеческий придет в тот час, который вы не думаете. 즉 그날을 모른다는 얘기예요. То есть 지금 имейте в 이게. виду, что никто не знает об этом дне. 언제 올지 모르니까 항상 깨어 있는 И 거예요. поскольку не знаем, когда придет Господь, мы всегда находимся в бодрствующем состоянии. 그래서 우리가 어떤 특별한 준비를 하는 것이 아니기 И 때문에 поскольку мы не находимся в особых хлопотах каких-то, 주님 подготавливаясь к этому 재림을 дню, 기다리면서 뭐 재산을 팔고 뭘 하고 이게 틀린 말이다 그 말이에요. Я хочу 그렇게 하는 сказать, 사람들이 있다는 얘기예요. что есть люди, 소란스럽게 которые 하는 사람들이 있다는 얘기예요. неправильно учат, да, когда людей, они ввергают в какой-то хаос, какие-то хлопоты, что вот, дескать, наступает день Господень, ты должен распродавать все свое имущество, со всеми распорядиться и ждать. 딱 한 가지. Есть только одно. 주님 만날 것을 예비하고 사는 것뿐이에요. 예비하고. И просто ты живешь, готовясь ко второму пришествию, ко встрече с Господом. 몸을 가볍게 하고 살라 그 말이에요. 몸을 Здесь 가볍게 имеется в 하고. виду облегчить тело свое, 마라톤을 달리기를 잘하려면은요. чтобы преуспеть в марафонском беге. 몸을 최소화해야 돼. 가볍게 То 해야 есть 되는 бегун, 거예요. он всегда одевается в самую такую легкую одежду, да, от всего 그리스도인도 избавляется. 마찬가지입니다. То же 그리스도인도. самое христиане. 정말로 인생에서 필요한 것만 가지고 Чтобы жить, вот, да, имея самое необходимое в этой жизни, 그리고 할 수만 있다면 최소한의 것만 가지고 и по возможности иметь самый минимум, если 그것만 возможно. 가지고 감사하고 살아요. Вот даже имея все это, живем благодаря Господа. 그것보다 благодарим. 조금이라도 더한 거는 А когда помимо этого еще что-то хотим добавить, 주님의 복음을 위해서 тогда уж ради Господа, ради благовествования Господа 하나님 나라가 오는 использовать. 것을 앞당기기 위해서 Для того, чтобы приблизить вот это второе пришествие Господа, 복음을 전하는데 мы должны еще больше благовествовать, 어려운 사람을 돕는데 помогаем нуждающимся людям. 뭔가 정말로 필요한 데 쓰면 되는 거예요. На вот эти необходимо нужно, мы тратим уже излишние 이것이 복음에 деньги, 합당하게 사는 средства. 거예요. Вот это и есть жить достойно благой вести. 주님 오실 때 Когда грядет Господь, 이 세상에 남겨두는 것이 많으면 좋겠어요, 적으면 как вы 좋겠어요. думаете, будет хорошо, если мы много что-то оставим на этой земле, либо мало что оставим, когда придет Господь? 남겨두는 게 적은 게 좋지요. Чем меньше оставим, тем лучше будет для 많이 нас. 남았다 그 말은 뭐겠어요? Что означает? Что много что останется на этой земле от 올바로 нас. 사용하지 않았다 그 Это 말이거든요. говорит, что мы неправильно использовали все это. 그래서 целенаправленно. 주님 오실 때 가지고 있는 것이 적은 게 좋은 거예요. И поэтому, когда грядет Господь, это хорошо, когда у нас мало что будет с нами. 정확한 날을 모를지라도 Даже если мы не будем знать четкого дня 이런 пришествия, 태도로 살아가는 것이 좋은 겁니다. это хорошо, когда будем жить с таким настроем. 이것이 미리 준비하고 살아가는 거예요. Это и есть готовиться заранее и жить. 반드시 집이 있어야 되는 건 아니에요. Это не обязательно иметь свой дом, обязательно. 집이 있어서 좋을 수도 있고요. Конечно, хорошо, когда имеешь свое жилище. 집이 없어서 좋을 수도 있는 Но 거예요. бывает так, что даже хорошо, когда нет у тебя этого 그것이 жилища. 필수적인 조건들이 아니다 그 말이에요. То есть я хочу сказать, что это не является необходимыми условиями. 어떻게 내가 무엇을 가졌거나 그것이 어떻게 주님께 영광으로 나타나느냐가 중요한 거예요. А самое важное, вот что бы я ни имел, как я это использую для того, чтобы явилась слава Божья. 중요한 것은 И важное, 우리는 매일 준비하는 마음으로 산다. мы живем каждый день, готовя сердце, да? 자, 그러면 아마 많이 달라질걸요. И 그죠? тогда, наверное, во многом мы изменимся, так ведь? Много что изменится.
그러면은 아마 틀림없이 삶이 확실하게 눈에 띄게 달라지게 될 거예요. Явно вот прям буквально на глазах жизнь наша изменится. 주님이 중요하다고 말씀하시는 것에 순서를 따라서 살아가게 될 거예요. 아마 틀림없이. Человек должен будет подстраиваться на очень важные слова Господа, да, что будет для нас важным, приоритетным, будем вот так жить, естественно, жизнь изменится. 그다음에 두려워하는 사람들도 있다는 거예요. Есть 두려워한다. также боязливые люди, которые находятся в 자, страхе. 이제 생각을 해봅시다. Давайте подумаем. 주님의 재림은 분명한 약속이고 То, что обетование, то есть Господь грядет во второй раз, это явно обетование Господа. 그날은 반드시 올 И 건데 этот день непременно придет. 그런데 왜 두려워하는 사람이 생길까요? От чего же возникли люди, которые находились в страхе? 첫 번째가 뭐겠어요? Первая причина, наверное, что, как вы думаете? 구원의 확신이 없기 때문에. Видимо, у них нет уверенности в своем спасении. 구원의 확신이 없으면 주님이 다시 오신다는 것이 두려운 사건이 될 수가 있어요. Потому что это естественно, если у тебя нет уверенности в твоем спасении, тебе будет страшно, что Господь грядет во второй раз. 자, 우리가 구속을 받을 때 Вот когда мы получали спасение, 하나님의 사랑이 우리 마음 가운데 부어진 거예요. 우리 ведь 마음 Божья 가운데 любовь, 부어졌다. она излилась в сердца наши. Да? 하나님의 사랑이 우리 마음 가운데 부어졌다 그 말이 무슨 말이에요? Что означает, что Божья любовь излилась в сердца наши? 예수 그리스도의 구속이 확실하게 받아들여졌다는 얘기예요. Это означает, что я явно и четко принял спасительную жертву Иисуса 그 Христа. 사람에게 하나님의 사랑이 확실해지고 확실히 부어진 И 거예요. именно этому человеку изливается четко Божья любовь, и он точно знает, что есть эта Божья любовь. 자, 로마서 5장 한번 Римлянам 찾아봅시다. 5 глава, давайте посмотрим. 로마서 5장 5 глава к Римлянам, страница 192. 자, 5절부터 С 5 стиха 8절까지입니다. по 8. Читаем. «А надежда не постыжает, потому что любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам. Ибо Христос, когда еще мы были немощны, в определенное время умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля, может быть, кто и решится умереть. Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками». 성령의 역사로 말미암아서 하나님의 사랑이 구속받은 사람 마음속에 부어졌다는 거예요. Тут написано, что любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам. 이때 우리 마음속에 부어주신 하나님의 사랑이 뭐죠? И в это время, когда изливалась Божья любовь, в чем заключалась эта Божья любовь? Что она представляла? 거기 8절에 보면은 В 8 стихе. 우리가 죄인이었을 때 Когда мы были еще грешниками, 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 что Христос умер за нас. 하나님이 우리를 사랑하신다는 것을 확증했다는 거예요. И тем 확증. самым Бог свою любовь доказал к нам. 그러니까 성령의 역사로 사랑이 우리 마음 가운데 하나님 사랑이 부어졌다는 얘기는 Когда мы говорим, что благодаря действию Святого Духа любовь Божья излилась в наши сердца, 십자가에 흘리신 그 피로 말미암아서 하나님이 우리를 구속하셨다는 사실을 믿도록 도와주신 걸 что 얘기하는 Бог 거예요. помогает нам, чтобы мы уверовали, что мы спасены благодаря пролитой крови 이 Иисуса на кресте. 사람이 하나님의 사랑을 알게 된 거예요. Этот человек будет уже знать, что такое Божья 이 любовь. 사람은 구원의 확신이 있는 И 거예요. у этого человека есть уверенность в его спасении. 그런데 확신이 없으면 두렵게 돼 있거든요. А когда нет этой уверенности, он будет находиться в страхе. 자, 요한일서 4장 보시면 1 Иоанна, 4 глава. Первое послание Иоанна, глава 4, страница 182. 16절에서 18절입니다. С 16 по 18 стихи читаем. 4 глава, 1 Иоанна, с 16 по 18 стихи, страница 183. Читаем. «И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Любовь до того совершенства достигает в нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире всем, как Он. Любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение, боящийся несовершен в любви». 자, 여기 보면은 하나님이 우리를 사랑하시는 사랑을 우리가 알고 믿었다. Тут имеется в виду, что мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. 믿음이라는 것은 아는 것에서 시작하는 То 거예요. есть 아는 вера 것에서. начинает
начинается с осознания. 그러니까 성경에 나타난 하나님의 사랑을 올바로 알아야 И поэтому мы должны правильно понять вот ту Божью любовь, которая описана в Писании. 믿을 수 있는 И 거예요. тогда мы можем уверовать. 그래서 성령께서 믿도록 도와주시는 거죠. И Дух Святой помогает нам, чтобы мы 그럼 уверовали. 하나님이 우리를 사랑하시는 사랑은 뭐예요? Хорошо, в чем же заключается тогда Божья любовь, что Он любит нас? 로마서 5장에서 봤던 Как 것처럼 мы тоже читали к Римлянам 5 главе. 그리스도의 구속을 통해서 하나님이 우리를 사랑한다는 걸 증거한 То 거예요. есть Бог доказал свою любовь тем, что Иисус умер на кресте ради нас. 그래서 그 구속의 사실이 하나님의 사랑이었구나. И как раз понимаем, что это тот факт искупления, спасения, в этом была Божья любовь. 구속의 사실로 하나님의 사랑을 증거하셨구나. И вот этим фактом искупления Бог доказал свою любовь. 그 사랑을 우리가 알았고 믿었다 그 И мы 말이에요. познали эту любовь и уверовали. 하나님은 사랑이시기 때문이다. Потому что Бог есть любовь. 그래서 사랑 안에 거하는 자는 하나님 안에 거하고 하나님도 그 안에 거하느니라. И поэтому, кто пребывает в Божьей любви, и Бог пребывает в нем. 자, 17절에 В 보면은 17 стихе. 그래서 사랑이 우리에게 온전히 이루어졌다 그 И 말이에요. поэтому сказано, что любовь до того совершенства достигает в нас, 그러니까 심판 날에도 담대하고 и поэтому мы имеем дерзновение и в день суда, 그다음에 세상에서는요. а и в мире сем. 심판 오기 전에도 담대하다 그 Даже 말이잖아. до этого суда мы будем жить в дерзновении. 이해되셨습니까? Понимаете, да? 그러니까 Поэтому 구원을 확신하는 사람은 человек, который уверен в своем спасении, 하나님의 심판에 대해서도 담대한 마음을 가지고 он 있어요. имеет дерзновенное сердце насчет суда. 그리고 이 Бога. 세상에서도요. И в этом мире 죽음에 대한 담대함이 있는 거예요. он тоже имеет дерзновение насчет своей смерти. 이것이 참된 그리스도인의 모습인 Вот 거예요. этот облик настоящего христианина. 그래서 사랑 안에는 두려움이 없다고 얘기를 И 한 거예요. поэтому сказано, что в любви нет страха. 자, 그런데 두려워하는 사람은 누구예요? Но вот боязливые люди это где? 자, Это кто? 18절 읽어보죠. 다시. 18 стих, прочитаем еще раз. Любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение, боящийся несовершен в любви. 사랑 안에는 두려움이 없다. В любви нет страха. 무엇에 대한 두려움이 없다는 거예요? Нет страха к чему? 죽음과 심판에 대한 두려움이 없다는 거예요. Имеется в виду, нет страха к смерти своей и к суду Божьему. 그리고 이 세상에서 사는 날 동안에도 И пока он живет еще в этом мире, 자기의 пребывает, 영원한 미래에 대해서 아무런 두려움이 없다 그 말이에요. уже нет у него никакого страха насчет его вечного будущего. 이것이 주님의 사랑이 온전히 이룬 자의 특징이거든요. И вот это как раз особенность любви, то есть особенность тех людей, у которых любовь достигла 그런데 이 совершенства. 사실에 대해서 두려워하는 사람들이 있을 거라는 얘기죠. Но речь идет о том, что находятся люди, которые боятся вот насчет этого, и находятся в 두려워하는 страхе, 자에게는 형벌이 있나니 что боящийся имеет наказание, 왜? будет наказан. 두려워하는 자는 사랑 안에서 온전히 이루지 Что в 못하였느니라. страхе есть мучение, потому что боящийся несовершен в любви. 자, 그러니까 Поэтому- 구원의 확신을 추구하는 것이 얼마나 중요한 일이 И 되겠습니까? насколько это является важным, когда мы стремимся иметь эту уверенность в своем спасении. 삶의 품질이 그리스도인의 삶의 품질이 달라져 버리는 И 거예요. даже вот это образ жизни, качество жизни у христиан, да, полностью меняется. 자, 그래서 Поэтому, 구원의 확신이 없을 때 두려움의 원인이 될 수가 있어요. итак, причиной боязни или страха является то, что когда у человека нет уверенности в своем спасении. 그다음에 두 번째 이유는요. И вторая причина. 복음에 합당하게 살고 있지 않기 때문에 두려운 거예요. Он боится, потому что вот сейчас он живет такой жизнью, которая недостойна вот этой благой вести Евангелия. 주일이면 교회에는 В 나오지만 воскресенье он приходит в церковь, 사실은 아, faktiski- 세상처럼 살고 있어요. живет на самом деле как мирской человек. 그 사람이 어떻게 неверующий. 복음에 합당하게 살겠느냐 그 말이에요. Получается, вопрос тогда в чем? Как он может тогда жить достойно благой вести? 제가 여러분 이제 여름에 휴가철이라고 말씀드렸어요. Вот я специально затронул вопрос о летних отпусках. 그럼 어떻게 살아야 돼요? Теперь как мы должны поступать, жить? 이번 휴가를 어디서 보낼까? 어디 갈까? Думать о том, где я проведу этот отпуск, куда поеду, 그리고 계획부터 세웁니까? и уже планирую сразу. 그것이 세상 Но 사람이에요. это же мирские люди так делают. 주님 중심으로, А когда у тебя в центре Господь, 복음 중심으로 когда в центре благовествования, 자기의 휴가 계획을 세워야 되는 ты 것이 должен 맞는 거예요. подстраивать свой план под это будет правильнее. 그런데 휴가를 뭐 어떻게 생각하냐면 Но как мы воспринимаем отпуск? 무조건 즐겁게 쉬는 날로 Отпуск это 생각하는 거예요. непременно, это отдых на полную катушку, ты отдыхаешь. 그 세상 사람들하고 다른 게 Ну 뭐죠? тогда чем будем отличаться от мирских людей в этом плане?
그런 것들이 잘못된 태도예요. Это же неправильное отношение. 그것이 복음에 합당하지 않은 Это вот 거예요. как раз недостойно 그래서 благовествования. 복음에 합당하지 않게 사는 것, И вот когда человек живет недостойно, это благовествование. 그리스도인이 가지고 있는 필수품이 있어, 필수품. Вот если у христиана необходимое что-то, да? 뭐가 그리스도인이 необходимо. 가지고 있는 А 필수품일까요? как вы думаете, что относится к необходимым вещам для христиан? 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 Вы 받고 примете силу, когда сойдет на вас Дух Святый, 예루살렘과 온 и 유대와 будете 사마리아와 мне 땅 끝까지 이르러 내 증인이 свидетелями 되리라. в Иерусалиме, Иудее, во всей Самарии. 이스라엘은 하나님의 증인, 여호와의 증인이에요. То есть Израиль был как раз свидетелем Божьим 우리는요, Господа, 그리스도인은 а мы христиане теперь, 그리스도의 мы 증인이에요. являемся свидетелями Иисуса 그러면 Христа. 그리스도의 증인의 필수품이 뭐예요? И тогда что является необходимым для христиан? 복음을 증거하는 입술이 있어야 되는 거예요. Он 복음을 должен 증거하는 иметь 입술. уста для благовествования, уста для 그리고 또 한 благовествования. 가지는 뭐예요? А еще что 빌립보서 необходимое, 1장 27절에 보면 как филиппийцам 1 главе 27 стихе, 오직 너희는 그리스도의 복음에 합당하게 생활하라. живите достойно благовествования 그래서 Христова. 복음에 합당하게 살아가는 거예요. Поэтому жить как раз достойно благовествования, это 그래서 необходимо. 그리스도인에게 반드시 있어야 되는 필수품 두 가지. И вот две вещи, которые крайне необходимы для христиан. 증거하는 입술, Уста для свидетельствования. 증거하는 삶이 있어야 되는 И 거예요. должна быть также жизнь для 그런데 이런 것들이 свидетельствования. 자기 생활 속에서 뚜렷하게 나타나지 않으니까 Но поскольку это четко и явно не обрисовывается в нашей жизни, 주님 재림이 가깝다는 얘기를 들으면 и когда он слышит слова, что наступает, что приближается второе пришествие Господа, 걱정하고 он 근심하는 마음이 находится 올라온다 그 в 말이에요. мучении, переживает, беспокоится. Вот такое состояние. у 그다음에 него 또 한 будет. 가지 두려워하는 이유가 있어요. А еще одна причина, почему он боится, в страхе 아직 находится. 버리지 못한 죄를 가지고 있는 То 거예요. есть он имеет тот грех, с которым еще не расправился, от которого не избавился. 그리스도인은 매일의 삶 속에서 죄를 남겨두면 안 돼요. 매일 Христиане не должны в своей каждодневной жизни оставлять хоть какой-то грех. 해가 지도록 붙잡고 있으면 안 되는 거예요. Нельзя, пока не зайдет солнце, держаться за этот грех. 에베소서 4장 26절 К 보시면 Ефесянам 4:26. К Ефесянам 4:26. 237 страница. К Ефесянам 4 глава, 26 стих. Читаем: «Гневаясь, не согрешайте, солнце да не зайдет во гневе вашем». 분을 내어도 죄를 짓지 말라. Гневаясь, не согрешайте. 여러분, 분이 올라오는 거, 화가 나는 것이 죄가 아니에요. Вот когда человек гневается, да, злится, не это является грехом. 누가 화나게 하면 분이 나는 게 사실이죠. Это же естественно, когда кто-то тебя злит, ты гневаешься. 그건 당연한 거예요. Это естественно. 그리스도인이 происходит. 무슨 분도 안 냅니까? Что христиане не должны не гневаться 아니, совсем. 화나요, 화나. Не, бывает, когда 근데 문제는 뭐예요? злишься. Но проблема-то в чем? 이걸 붙잡고 계속 붙잡고 Когда ты все время держишься за это 붙잡고 죄를 지어버리는 것이 и 문제예요. начинаешь грешить. Вот проблема в этом будет. 그래서 분을 내어도 죄는 지어서는 안 된다 그 Поэтому 말이에요. не сказано, не гневаясь, не согрешайте. 그리고 해가 지도록 분을 품고 있지 말아라. И солнце да не зайдет в гневе вашем. То есть не держись за свой гнев, пока 분을 солнце. 해가 지도록 오래 품고 있으면 이게 죄가 되거든요. То есть это будет грех, 죄로 когда ты 나타나거든요. держишься за гнев свой, да, солнце еще не зашло. 그리고 그리스도인도 마찬가지. Это касается христиан. 어떤 처리하지 못한 죄를 오래 가지고 있어 보세요. Вот попробуем держать вот тот грех, с чем мы уже давно живем и не можем 점점 избавиться от чего. 빠져나올 수 없는 늪으로 들어가요. И 점점 получается, мы 빠져나올 будем 수 все время 없는 늪. подать болото, от которого уже не выберемся. 넘어진 김에 쉬었다 가자고 누워버린다고요. Это получается, ты упал, думаешь, немножко отдохну, тогда уже совсем заляжешь. 이렇게 돼버려요. Получается вот так. 그래서 버리지 못한 어떤 죄가 두려움을 갖게 되는 한 가지 원인이 될 수가 Вот 있는 как 거예요. раз и является одной причиной страха, потому что мы держимся за грех, от которого еще не избавились. 그다음에 네 번째 이유는요. Есть четвертая причина, 깨어서 살고 있지 않기 때문에 когда человек живет не 자기 бодрствуя. 인생에서 주님이 다시 오신다는 것이 인생 계획 속에 안 들어가 있으니까 Поскольку свой человеческий жизненный план, он не допустил вот это, не включил тот момент, что когда-то Господь грядет во второй раз. 그러니까 재림 얘기하면 불편한 얘기가 되는 И 거예요. поэтому для него становится некомфортно слушать, когда говоришь 마태복음 о втором 25장에 пришествии. 열 처녀의 비유가 나오는데 Вот как есть притча 10 девок, Евангелие от Матфея, 25 главе. 어리석은 처녀나 슬기로운 처녀나 신랑이 올 때 다 졸며 잔다 그랬어요. Неразумные, что
мудрые девы, они были в ожидании жениха, но все вздремнули и 주님 уснули. 오실 때 И когда Господь грядет, Господь грядет. 교회도 잡니다. И церковь будет спать. 놀랍지 않습니까? Разве это не удивительно? 세상뿐만 아니라요. Вы не думаете, что только этот мир будет спать? 거듭난 사람들도 대부분 자고 있을 거다, 졸고 있을 거다 그 말이에요. Здесь имеется в виду, что и даже большинство рожденных свыше людей будут спать, дремать. 그래서요. Уснут они. 마귀가 우리 잠재우는 거를 잘해요. То есть 사람들을. дьявол будет усыплять людей, чтобы люди спали. 말씀 듣는데 Слушать слово. 구원 얻을 만한 말씀 딱 들으려고 하면은요. И как только хочется услышать слово ко спасению именно, 꼭 그때 잠 와요. именно в это время спать хочется. 설교 들을 때도 진짜 중요한 얘기 할 И 때요. когда во время проповеди действительно важные слова доносятся, 슬금슬금 잠 찾아와요. в это время потихоньку вкрадывается дремота, ты спишь, засыпаешь. 그리스도인들이 Вот когда христиане, 감각이 둔해지면 안 돼요. 감각이 нельзя, чтобы 둔해지면. вот они были нечувствительными, да? 내가 누구인지 항상 생각해야 되고 Всегда он должен осознавать, кем он является. 내가 어떤 시절을 살아가고 있는지 생각을 해야 И нужно 되는데 думать, какое время он живет сейчас. 아무 생각 없이 А 살아버려요. когда человек бездумно совершенно живет, 여러분 그리스도인이 아무 생각 없이 사는 것이 큰 죄로 이끌어간다는 거 아십니까? знаете ли вы о том, что когда человек живет совершенно бездумно, ни о чем не думая, все это будет, повлечет это к огромному греху потом. 큰 죄로 빠져들어 버려요. Он 그러면 впадет тогда иначе в большой грех. 그거 아셔야 돼요. Мы должны знать об этом. 생각 없이 사는 그리스도인 Христианин, который живет абсолютно бездумно, ни о чем не думая, 곧 세상 속에 있을 겁니다. то есть тогда вскоре он уже будет в этом мире. 곧 죄 가운데 있을 거예요. Будет жить в этом мире, тут же может оказаться во грехе, 곧 주님의 교회와 멀리 있게 될 и 거예요. тут же он окажется очень далеко от Господа. 그거는 시간의 차이일 뿐이에요. Это 빠르냐 просто- 늦느냐의 차이일 뿐이에요. Вопрос только во времени, рано или поздно это произойдет. 그래서 마태복음 25장에 24장에 마지막 때의 징조를 자세히 얘기를 하시면서 И поэтому, говоря очень подробно о последнем знамении, Евангелие от Матфея 24 главе в конце, 25장에 и в 25 потом он говорит, 열처녀의 비유, тут же приводит притчу о 10 девах, 달란트의 비유, притчу о талантах, 양과 염소의 심판의 비유 о суде над овцами и козлами. 쭉 얘기를 하시면서 То есть вот приводя примеры такие, 그런즉 깨어 있으라. и поэтому сказать, итак, бодрствуйте, 너희는 그날과 или 그 시를 посему 모르나니 이렇게 돼 있는 никто не знает о том дне и часе. 그러니까 두려워하는 사람 되면 안 됩니다. Поэтому нельзя нам находиться в 내가 страхе. 두려워한다면 두려워하는 원인이 무엇일까 찾아서 해결을 해야 Если 되는 거예요. какой-то страх у нас есть, мы должны понять причину, что является причиной этого страха, и решить эту проблему. 자, 그래서 Поэтому 주님의 날이 이르렀다고 동심하거나 두려워해서는 안 된다. и сказано, что нельзя находиться в страхе или от того, что тебе говорят, что вот наступает день Господень. 주님이 Не спеши. 당장 오신다고 해도 나는 담대하게 주님 만날 그런 자신감을 가지고 사는 거예요. Если скажешь, что 그리스도인은. вот-вот Господь грядет, все равно я должен жить дерзновению, смело, что я встречу этот 내 день. 구속이 확실하고 Я должен быть уверен в своем спасении 내가 четко, 지금 주님 뜻대로 살고 있다면 что я, если действительно сейчас живу по воле Господней, 주님의 재림뿐만 아니라 이 세상에서 담대하게 살아가는 거예요. тогда я буду смело, 그리스도인으로서. дерзновенно относиться и не только ко второму пришествию, и в этом мире, как христианин, я буду жить 주님은 дерзновением. 그 모습을 그런 걸 보고 싶어 하는 거예요. Вот 그걸 Господу 기뻐하시는 거예요. угодно как раз увидеть вот этот облик у нас. 자, 그런데 주님 오실 때가 되면 Но вот когда наступает День Христов, 소위 기독교라고 하는 세상 이 세계 속에 если взять вот так называемый христианский мир, 어떤 일이 벌어질까요? что там будет происходить? 3절에 보면은 В 3 стихе, 먼저 배도하는 일이 있고 что «доколе не придет прежде отступление». 먼저 배도하는 일이 있고 То есть прежде будет еще отступление. 이것이 일반적이고 눈에 띄게 널리 퍼져 있을 것이다 그 말이에요. Это- 일반적인 현상. Это будет как раз всеобщим явлением, и это явление будет распространено широкомасштабно. 교회 안에서 Когда в церкви 배도하는 것이 отступление. 일반적인 경향으로 자리를 잡고 있는 거예요. имеется в виду, что отступление будет как бы общим явлением, оно будет иметь место в церкви. 이미 우리 시대에 이런 현상이 가득해요. Это уже в наше время, это широко распространенное явление. 여러분 배도 그러면 무슨 생각 Вот 드세요? когда мы говорим об отступлении, какие мысли приходят в 무슨 голову? 어쩐 거창한 특별한 일을 말하는 것 같습니까? Как вы думаете, здесь имеется в виду какое-то особое, какое-то огромное, какое-то событие, 초대- где я отступился? 초대 교회처럼 Вот так же, как
первых ранних церквах. 공개적으로 예수 그리스도를 부인하라고 누가 하는 것이 아니에요. 아. 이런 일이라고 생각하십니까? Может быть, вы думаете, что отступление связано с тем, вот как в первоначальных церквах ранних, да, когда открыто люди отрекались от Иисуса Христа, предавали веру. 일본은 우상 숭배가 아주 많은 나라거든요. Насколько вы знаете, Япония, она полна всяких идолопоклонства, очень развита. 수많은 동물들, Огромное количество животных. 우상들을 섬겨요. Они являются идолами, и люди поклоняются 몇 걸음 가면은 고양이 상이 있고요. 몇 걸음 가면 강아지 상이 있고요. 뭐 Несколько шагов пойдешь дальше, там статуя кошки, здесь статуя собаки. 거기다가 촛불 세워 놓고 ставят 꽃다발 걸고 свечки, 거기다가 венки, 기도하고 복을 빌고 뭐 весят. 이런 일들이 엄청 많아요. Огромное количество таких случаев, когда молятся перед ним, просят благословения. 우상이 좀 가득한 나라인데 Вот вроде эта страна как бы отличается тем, что там много идолов. 처음에 카톨릭이 거기에 들어갔을 И 때 когда вначале католические веры вошли в эту страну, 당시에 그 막부라고 하죠. 그 하여튼 사무라이들이 다스리는 그 시대에 и вот в то время, когда как раз правили такие люди, как самураи, 서양의 종교라고 해서 이거를 배제를 해야 된단 말이에요. они говорили, что надо исключить эту веру, это крайне такая западная религия. 그래서 한 가지 방법을 구하려는 거예요. И они придумали один способ. 나라의 관리들이 Руководители страны, 온 마을을 다 돌아다녀요. они стали ходить по всем селениям. 자, 이렇게 쇠로 된 것에다가 И вот сделано из металла, 예수의 얼굴을 딱 그리든지 нарисовали на этом пластине металлической облик Иисуса 마을에 이 Христа. 관리가 딱 들어와 가지고 И когда один, значит, правитель входит в это селение в одно, 마을 사람 다 모아요. собирает всех людей, живущих в этом месте. 그리스도인 어떻게 구별해요? И как можно отделить христиан, 땅에다가 이거 딱 놔두고 когда он ставит это изображение на землю 밟고 지나가라 그 말이에요. 밟고 и говорит, чтобы каждый пришел, наступил и пошел дальше. 안 밟으면 А если кто-то не захочет наступить на это изображение, 그리스도인으로 치부돼서 갇히거나 죽거나예요. значит, ты христианин, либо тебя казнят, либо вообще умертвят. 이렇게 해서 Вот так вот. 이게 이제 5 가정을 하나로 묶어서 И вот когда 5 семей, допустим, связывали в одну 그 중에 связку, 한 사람이라도 밟지 않는 사람이 생기면 и если кто-то один из них найдется среди этих 5 семей, да, который не захочет наступить на 그 изображение, 5 가정 사람 다 죽여요. тогда всю семью, значит, истребляли. 그러니까 하나님을 Все 예수님을 семьи. 믿는 종교가 자리를 잡을 수가 없는 거예요. И поэтому там 엄청난 невозможно 박해를 было 받은 вот 거예요. христианам как раз найти свое место там. Это были страшные гонения тогда. преследования. 최근에 그런 것들이 그 영화로도 만들어졌어요. Но в последнее время даже фильмы создали 뭐죠? на эту тему. 침묵 영화. Тишина, по-моему, или безмолвие. 침묵 뭐예요, 미션? Безмолвие, да? Молчание. 실제로 한 2, 3년 전에 이 영화가 제작이 Но 됐어요. реально, как создали фильм 2-3 года назад. 그때 어떤 어려움들이 있었는지 И вот какие были тогда трудности. 저는 개인적으로 Я лично 이 책을 읽고 영화가 아니라 책을 읽고 굉장히 쇼크를 받았어요. смотрел не фильм, а прочитал книгу на эту тему и был шокирован просто. 구원을 받고 나서 Почему? Потому что после спасения 내가 교회 안에서 들었던 이야기들은 вот те рассказы, которые слушал в церкви, 믿음으로 담대하게 살아가는 그리스도인의 모습에 대해서 많이 들었어요. много слышал о том, как христиане, благодаря своей вере, должны жить уже дерзновении. 그러니까 그리스도인의 삶을 생각하면 아주 그냥 담대한 모습, 주님 복음을 위해서 사는 것 막 이런 것이 머릿속에 가득 들어 있었는데 И поэтому всегда представлял, если это христианская жизнь, ты всегда смелый, ты в дерзновении ради благой вести. 구원받은 지 한 Ну вот. 3년쯤 됐는데 Прошло 3 года после спасения, примерно. 침묵이라는 이 소설책을 보게 된 거예요. И я прочитал как раз этот роман под названием «Молчание». 일본에 То, что 천주교가 들어갔을 때 Когда, 어떤 일이 что 있었는가를 происходило 기록한 소설 в 실화를 바탕으로 Японии, 적은 да? 거예요. Когда реальный случай произошел, когда происходили реальные случаи, когда католические верующие хотели нести христианство в Японии. 목숨을 굳이 살기 위해서 계속해서 다른 그리스도인들을 고발하고 도망다니고 Когда 고발하고 이런 사람이 주인공의 한 사람이거든요. И там был один герой, который ради спасения своей жизни он всегда доносил на других христиан, да, в общем, огромный вред наносил ради того, чтобы 머릿속에 спасти свою 있던 жизнь. 그리스도인의 모습이 아니었기 때문에 Поскольку у него в самой голове уже не было этого облика 그리고 христианина, 아무도 그리스도인의 그런 모습에 대해서 얘기해 준 적이 없기 и 때문에 поскольку никто не говорил о том, как должны жить христиане, 제가 굉장히 충격이었어요.
놀랐어요. И для меня был шок огромный это, в этом плане. 어찌됐든 Ну ладно, во всяком случае, 그런 배도를 말하는 게 아니에요. здесь имеется в виду, речь идет не о таком отступничестве, 우리 как 시대에 здесь. 누가 예수 믿느냐 안 믿느냐 해가지고 우리를 Но в 죽이겠습니까? наше время кто будет убивать за то, что ты верующий, неверующий? 그럼 우리 시대의 배도라는 건 도대체 어떤 Хорошо, 모습일까요? что же такое отступничество в наше время? Какой облик он несет? Оно несет. 마귀가 처음에는요 사자의 모습으로 다가와요. 사자의 모습으로. Дьявол вначале приближается как в виде ангела, да? 엄청난 핍박과 환란으로 다가온다고요. И он принесет, садя это лев или Не, ангел, лев. как лев приходит, да? И поэтому за этим следует огромное отступление, какие-то преследования, гонения за христиан. 근데 지금은요 А вот сейчас 사자의 얼굴을 감추고 он скроет лицо этого льва, 뱀의 얼굴로 존재해요. 뱀의 он 얼굴. будет существовать, 일반적으로 имея вот этот облик змеи, это в общем так происходит. 교묘하게 속이는 Очень 거예요. искусно будет обольщать, обманывать. 그래서 배도하는 일이 있는 И 겁니다. поэтому вот это отступничество будет происходить. 외적으로는 그리스도인이라고 고백을 해요. Вот внешне человек может исповедаться, что он христианин, 근데 내적으로는 아무 변화도 없어요. внутри, когда у него никаких изменений не происходит. 이거는 배도가 아니고 거듭나지 않은 거죠. Но это не отступничество, это, скорее всего, то, что не родился свыше. 그리고요 Далее, 그리스도인이라고 자기를 부르면서 называя себя христианином, 세상을 즐거워하며 사는 사람이 있어요. он живет больше 세상을 в радости 즐거워하면서 этого мира. Нравится ему этот мир больше. 이게 뭐예요? 배도예요, 이게. Вот это как раз 우리 отступничество. 시대의 배도의 모습이거든요. Вот как раз облик отступничества в наше время. 스스로 나는 하나님을 믿는다, 그리스도인이라고 말하면서 Либо сам будет говорить, что он верует в Бога, он христианин, 무언가에 묶여가지고 있어요. но тем не менее он чем-то связан, завязан. 그러니까 весь. 노예 의지, 제가 То 이렇게 есть 말하고 싶어요. я 노예 всегда 의지. хочу сказать, что у него такая воля или сознание раба. 자, 그 뭐에 묶여 있을까요? Вот чем он будет повязан? 돈에 묶여 있어. 돈에 묶여. Повязан 돈의 노예. деньгами, он раб деньгам, 세상에 묶여 있어요. или повязан этим миром. 세상의 명예, 영광에 묶여 있어요. Он держится за славу, за честь и почет этого мира. 어떤 사람은 권력을 찾아 권력에 묶여 있어요. Кто-то все время ищет власти, он повязан властью. 어떤 사람은 쾌락에 묶여 있어요. Кто-то одержим всякими развлечениями. 어떤 사람은 술과 약물에 묶여 있어요. Кто-то становится зависимым от алкоголя и наркотиков. 아이, 그리스도인이라고 말 안 하면 좋겠는데 Уж лучше бы не говорил, что он является христианином. 그리스도인이 되어 있으면서 Но являясь христианином, 이런 것에서 풀려나지를 못하고 когда он не может оттуда высвободиться, 주님이 다 풀어주셨는데 자유케 уже 하셨는데 Господь дал ему свободу, освободил от 다시 всего, 스스로 가서 거기에 а 묶여버려요. он сам идет добровольно и сам завязывает 이게 себя. 배도입니다. Вот это и есть 이게 отступничество. 노예 의지다 그 말이에요. Это как 자유의지가 раз 아니에요 вот 이게. это здесь не говорится о воле, свобода воли, это воля раба. 그래서 우리에게 주신 자유는요. А та свобода, которая нам дана, 내 마음대로 살아도 되는 자유 아니에요. она не связана с тем, что я буду жить так, как я хочу. 진리를 알지니 진리를 너희가 자유케 Вы 하리라. познаете истину, и истина сделает вас свободным. 무엇에서의 자유입니까? Освободимся от чего? 죄의 Свобода от всего. 형벌에서의 자유예요. Освобождаемся от наказания за грех. 죄의 권세를 이겨낼 수 있는 자유다고요. Эта свобода связана с тем, что мы можем победить силы или 근데 власть 자기 욕심을 греха. 위해서 이 자유를 써버리는 거예요. Но когда мы эту свободу используем для плоти своей, 이게 방종입니다. 자유가 это 아니고요. уже распутство, 그래서 это не 주님 свобода. 말씀대로 사는 자유를 준 거예요. Ведь Бог дал нам свободу, чтобы жить по Его Слову. 복음을 위해서 살아가는 자유를 준 거예요. Свободу, чтобы мы жили ради благовествования. 성경이 말하는 자유는 내 마음대로 살아도 된다가 아니에요. Свобода, описана в Библии, она не означает, что я могу жить отныне, как я 현대의 хочу. 민주주의 국가에서도 자유라는 거는요. И вот та свобода, которая есть в современных демократических 뭐든지 내 государствах, 마음대로 해도 된다가 아니에요. она не означает, что ты можешь делать все, что ты хочешь. 최소한의 법에 По крайней мере, 법 아래에서의 자유예요. ты должен иметь эту свободу в рамках закона. 그러면 그리스도인에게 주신 자유는 뭐겠어요? Хорошо, тогда у христиан свобода. 주님의 말씀 아래서의 자유인 거지. Это когда ты находишься в свободе в рамках Слова Божьего. 주님 말씀을 벗어나서 자기 마음대로 사는 자유라고 생각하는 거예요. А люди думают так, что свобода это когда я буду жить так, как я хочу, без Слова Божьего. 그러면서 복음을 위해서는 한 발짝도 움직이질 И 않아요. когда не делать ни одного шага ради благовествования. 언제
다른 사람의 영혼의 구원을 위해서 입술을 벌려서 기도해 봤습니까? Когда вы последний раз открывали свои уста, либо молились за спасение души одного человека, 다른 사람 другого? 구원을 위해서 언제 내 발이 한 걸음 내디뎌봤냐 그 말이에요. Был ли такой момент в последнее время, когда я ступил на шаг вперед ради того, чтобы идти благовествовать другому человеку? 생각해 보세요. Наверное, стоит подумать. 한 달 전입니까? Это было, может быть, месяц назад, 일주일 전입니까? либо неделю назад 혹은 было, 1년 전이에요? либо год назад. 우리 지식으로 신앙생활 하지 마세요. Давайте не будем жить духовной жизнью, только имея знаний. 지식은 필요하지요. Знания-то нужны. 지식은 우리의 손과 발을 움직이기 위해서 필요한 거예요. Знания нужны для того, чтобы пустить в движение руки и ноги наши. 자기 육신을 위해서만 살면서 А когда человек живет только для своей плоти 나는 그리스도인이다. 나는 하나님을 и 믿는다. говорит, тем не менее, что он христианин, он верует в Бога, 하나님은 안 속아요. нет, Бога-то нельзя обмануть. 사람들은 속을지 몰라도요. Человека, может быть, можно обмануть. 그리고 그리스도인이라고 말하면서 И говорят, что христиане, 입술과 행동이 달라요. когда твои действия, слова и поступки отличаются. 그리고 안과 밖이 달라요. И отличается то, что у тебя внешне и внутри, 교회 안에서의 모습과 то, что как ты ведешь себя внутри 교회 церкви, 밖에서의 и 모습이, когда вне церкви себя ведешь, 가정 안에서의 в 모습이, семье как ты 직장 ведешь, 안에서의 모습이 на работе как себя 교회 ведешь. 안에서 보여주는 모습과 И 다르다고요. когда все это будет отличаться от того, как ты ведешь себя в церкви, 이것이 배도예요. это 배도. тоже отступничество. 내 가족 중에서 수많은 사람들이, Когда в моей 적지 семье 않은 사람들이 немало количества людей, 왜 믿음을 갖는데 주저할까요? как вы думаете, почему они колеблются в том, чтобы иметь веру христианскую? 물론 자기 본성이 하나님을 Может быть, 싫어하기 때문이지요. Их своя натура не хочет принять Бога, 그런데 но 가정 안에서 믿는다고 하는 사람들의 말과 행동 때문에 когда они видят на поступки и слова вот тех верующих из семьи, да, 이런 것 때문에 из-за 믿음을 안 этого 갖는 사람도 적지 않아요. притыкаются, из-за этого не хотят уверовать в Христа, и таких людей немало. 여러분 요즘 전화가 발달해 전화. Сейчас мы живем в век телефонов, 형제 자매하고 전화해가지고요. когда мы поговорили, позвонили брату, сестре, 교회에 어떤 일이 있었고요. и когда говорим, что произошло в церкви, 뭐 어떤 형제는 어떻게 됐고요. 이런 문제가 생겼고요. с таким братом это случилось, такая проблема возникла. 교제한다고 전화한 거예요, 자기는. Он-то молится, думая, что он общается, то есть звонит, думая, что общается. 내 가정에 있는 사람도 그 얘기를 듣는다는 생각을 안 하고 있는 Но он 거예요. почему-то забывает тот момент, что вот члены семьи также могут слышать его разговор. 아이고 말하는 거 들어보니까 나도 그 교회 가면 나도 저렇게 살겠다 싶은 생각 드니까 안 오는 거예요. И он послушал и пришел к выводу, что, судя по их разговору, наверное, я тоже окунусь в такую атмосферу, уж лучше я не буду ходить в церковь, не буду веровать. 여러분 입 조심, Давайте будем осторожны в своих словах, 행동 조심하세요. в 입 своих 조심, 행동 поступках 조심. также. 특히 거듭나지 않은 사람과 함께 있을 때는요. Особенно, когда находимся вместе уже еще не 가족 рожденными 중에서 свыше, я имею в виду в семье. 더욱더 조심하고 살아야 А 되는 тем 거예요. более нам нужно быть очень осторожным 말 조심, в словах особенно, 행동 조심, в своих поступках, 표정 в делах, 조심. в своих выражениях лица там. 뭐 그 하나님 믿는다고 구원 받았다고 하는데 집에 오면은 짜증 내고 А когда говорим, что люди знают, в 화내고, семье, что мы спасенные люди, приходим домой, злимся, прям раздражаемся, 큰 소리 치고 громко ругаем кого-то, 집안일은 깨끗하게 정리도 안 하고 а дома беспорядок. 학생인데 공부도 열심히 안 하고 Либо если он учащийся, не учится хорошо, 누가 그런 사람을 보고 то, глядя на такого 예수님 человека, 믿고 싶겠습니까? захочет уверовать в Христа. 뭐 밝은 모습이 있어야 될 거 아니에요. 밝은 Но должен все 모습. же такой ясный такой облик. 그거 прямо 웃으세요라고 말할 것이 아니에요. Здесь не надо говорить так, чтобы смеялись из-за этого. 그리스도인의 얼굴은요. Ведь облик или выражение лица христиан. 거듭나면 얼굴 빛이 바뀐다는 거 아십니까? Знаете ли вы о том, что когда человек рождается свыше, даже свет, исходящий от лица, 눈빛이 меняется. 달라지고 얼굴 빛이 달라요. Его взгляд меняется, выражение лица 나는 меняется. 몰라도요. Может быть, я не знаю об 다른 этом. 사람들은 뭐 Но другие, 설명할 수는 없는데 뭔가 다른 거 있다고 느끼는 거예요. они чувствуют, они просто не могут объяснить, но они чувствуют, что что-то изменилось у него. 제가 교회를 떠나지 못한 이유가 뭔지 아세요? И знаете, почему я не могу оставить церковь? 이 Причина. 모임에서 복음을 전하고 있었기 때문이기도 하지만 Конечно, причина в том, что поскольку я благовествовал в этом собрании, 그 до 모임에 сих 나오는 пор, 한 사람 속에서 но когда я вижу в облике каждого человека, приходящего в церковь, 저한테는 없는데
То, что чего у меня нет, 그들에게는 알 수 없는 미소가 а у 보이더라고요. них есть необъяснимо такая улыбка, я это 제가 뭐라고 вижу. 설명은 못 Я не 하겠는데 могу объяснить это как. 도대체 저 думаешь- 표정은 저 미소는 뭐지? Но думаешь, в связи с чем у него такая улыбка? 육신적인 조건을 생각하면 뛰어난 게 아무것도 없었단 말이에요. Ведь если посмотреть на его плоть, на его 그런 жизнь, 미소를 가진 ну, вроде 사람들이- не должно быть причины для такой улыбки сияющей. Но 근데 когда 중요한 человек... 거는 내게는 그게 없었다는 거예요. Но важно то, что у меня-то нет такой улыбки. 다르더라고요. И я понял, что я 처음 отличаюсь. 제가 거듭난 사람들을 만났을 때 그들이 저하고 다르더라고요. Я понял, вот когда первый раз я встретился с этими людьми, которые родились свыше, да, они уже отличаются от 그들이 меня. 무슨 특별한 말을 했고 특별한 행동을 하고 살았던 건 아닌데 Это не от того, что они какие-то особые слова говорили, особо, что где-то поступали по-особому и жили. 그들의 표정이 달랐어요. Но вот выражение лица уже изменилось у них. 뭔가 다릅니다, В 그리스도인. чем-то христиане должны отличаться. 그런데 그리스도인이라고 Но 하면서 говорят, что они христиане, 집에서 дома 짜증내고 раздражаются, 명령하고 указывают, 화내고 приказывают, 계속 그래 보세요. злятся. 그, 그 지금 무슨 말 하고 있는 거예요? Если постоянно он так поступает, то это о чем говорит? 그리스도인 되지 말아라 하고 지금 말하고 있는 Он тем 거잖아요. самым хочет сказать другим людям, вы не становитесь христианами лучше. 과거에는 Может 그랬을지라도 быть, раньше это было такое. 정말로 거듭났다면은 Но если уже по-настоящему родились свыше, 그러면 안 되는 것이 тогда 당연한 уже, 건데 естественно, нельзя уже 그런 так жить. 변화들이 안 보이니까 Но когда не видишь таких перемен, 그러니까 поэтому 말씀 안 듣고 싶어요. этому человеку, когда у нет таких перемен, он не хочет ни слова слушать. 자, 전도서 8장 한번 봐보세요. Давайте откроем книгу Екклезиаст, 8 глава. Екклесиаст, глава 8. 전도서 8장 1절. Страница 671, первый стих, глава 8. Екклесиаст, глава 8, стих 1, страница 671. Читаем первый стих. «Кто как мудрый и кто понимает значение вещей? Мудрость человека просветляет лицо его, и суровость лица его изменяется». 자, 사람의 지혜는 그 사람의 얼굴에 광채가 나게 한다. Мудрость человека просветляет лицо его. 여기 사람의 지혜라는 거는요. 여기 지혜로 의인화된 예수 그리스도를 말하는 거예요. Здесь под мудростью подразумевается, под мудростью человека подразумевается праведность Иисуса 잠언 Христа. 전도서에서 예수 그리스도를 지혜라고 이렇게 많이 설명하거든요. Потому что как раз в книге притчи, Экклесиаст, да, под мудрым подразумевается часто Иисус Христос. 지혜자는 누구예요? 지혜자. И поэтому мудрый это 예수 그리스도를 소유한 사람이에요, 성경에서. тот, как по Библии, тот, который обладает Иисусом Христом. 사리의 해석을 아는 자. Суровость лица его изменяется. 자, 그래서 Поэтому, 사나운 것이 변한다 то 그랬잖아요. есть вот эта суровость лица его изменяется. 그래서 Да? 예수 그리스도를 믿는 사람은 그 얼굴빛이 다르게 돼 있어요. 다르게. Итак, человек, верующий в Иисуса Христа, имеет другое лицо, лицо его светится. 자, 그래서 경건의 모양은 있으나 경건의 능력을 부인하는 자니 이 같은 자들에게서 네가 돌아서라 그랬거든요. То есть сказано, что имеющий вид благочестия, то есть нужно отрекаться от тех, которые имеют вид благочестия, но силы от него отрекшиеся. 경건의 모양은 있는데 Имеет вид благочестия, 능력이 없는 но 거예요. нет силы этой благочестия. 겉은 그리스도인 같이 보인다 그 말이에요. Внешне он только кажется христианином, вот о чем речь. 하나님의 나라는 말에 있지 않고 능력에 Ведь 있음이라. Царство Божие не в слове, а в 내가 силе. 입술로 아무리 멋진 말을 하더라도요. Какие бы замечательные слова я ни говорил своими устами, 하나님의 능력이 나를 통해서 나타나는가 하는 것을 물어야 но 돼요. нужно спросить себя, вот сила Божья проявляется ли через меня? 그리스도인들 말쟁이다. 정말 부끄러운 얘기예요. Стыдно, когда говорят, христиане такие говоруны или болтуны. 왜 그럴까요? Знаете почему? 말과 행동이 달랐기 때문에 그런 비판을 듣는 Они, 거예요. наверное, так осуждают нас, потому что слова и поступки порой отличаются. 내가 거듭났다면 나를 통해서 하나님의 능력이 어떻게 삶으로 Если 표현되고 어떻게 나타나는지 Родился свыше, нужно смотреть, вот как через меня, да, через мои поступки, через мою жизнь проявляется как раз Христос. 자, 경건의 모양이라는 것은 То есть вид благочестия, 말에 있다는 것은 и то, что в слове, там, 입술만 번지르르 기름칠한 것처럼 번지르르 하다 это 그 имеется в 말이에요. виду, что только уста у тебя блестят, как помазано маслом. 겉으로는 елеем. 경건한 모습이더라 그 То 말이에요. есть внешне ты, да, имеешь вид 제법 믿는 благочестия. 사람처럼 보이더라 그 То есть 말이에요. по-своему ты выглядишь как христианин, как верующий человек. 주일에는 교회당에 와서 폰만 잡더라 그 Но в 말이에요. воскресенье ты приходишь и делаешь только вид, что ты христианин. 에스겔 성경 33장 찾아보겠습니다. Книга Иезекииль, 33 глава, посмотрим.
Иезекииль, 33 глава, страница 840. 예, 33장 30절에서 32절입니다. Иезекииль, 30 глава, 33장 33 глава, стихи 30절에서 с 32절입니다. 30 по 32, страница 841. С 30 стиха прочитаю. «А тебе, сын человеческий, сыны народа твоего разговаривают у стен и дверях домов и говорят один другому, брат брату, пойдите и послушайте, какое слово вышло от Господа. И они приходят тебе, как на народное сходбище, и садится перед лицом твоим народ мой, и слушают слова твои, но не исполняют их, ибо они в устах твоих своих делают из этого забаву, сердце их увлекается за корыстью их. И вот ты для них, как забавный певец с приятным голосом и хорошо играющий. Они слушают слова твои, но не исполняют их». 자, 이스라엘 백성들이 이렇게 한 겁니다. Вот израильский народ так поступал. 자, 가서 여호와께로서 무슨 말씀이 나오는가 들어보자 «Пойдите и послушайте, какое слово вышло от Господа». 하고 Сказали 모였어요. так и 근데 собрались. 어떻게 모였어요? Но как они собрались? 내 백성처럼 내 앞에 앉았다 그 말이에요. То садится перед лицом твоим народ мой, как народ Божий. 선지자 에스겔 앞에 Вот перед пророком Иезекиилем, 마치 자기가 하나님의 백성인 것처럼 как будто они 이스라엘 народ 사람들이 Божий, вот эти израильтяне, да? 하나님께로부터 무슨 말이 나오는가 들어보자 그랬단 말이에요. Сели, да, послушаем, что же скажет Слово. Господь, 그들은 какое Слово 하나님 скажет. 말씀에 불순종했기 때문에 바벨론에 지금 포로로 잡혀와 있거든요. Они сейчас находятся как раз в плену в Вавилоне из-за того, что они проявили непослушание 이 Слову 이스라엘 Божьему. 백성을 향해서 이 사람들이 마치 하나님의 백성인 것처럼 행세한다 그 말이에요. И вот говоря об этом израильском народе, Господь говорит, что они ведут себя, как будто они являются Божьим 그 증거가 народом. 뭐예요? И свидетельством этому, 내 말은 듣지만 그대로 행치 아니하니 что они слушают слова мои, но не исполняют, твои, но не 이게 исполняют. 하나님의 백성인 채 하는 사람이에요. Вот те люди, которые делают вид, что они Божий народ. 말씀을 들었으면 Если услышали слово, 순종을 해야 될 거 아니에요. нужно исполнить ведь. 근데 순종은 안 해요. Но когда нет соблюдения 근데 этого слова, 오늘 무슨 얘기하는가 들어보자. ну приходит и говорит, а ну послушаем, о чем сегодня будут говорить. 그래서 입으로는 사랑을 И 나타내지만 поэтому устами будут являть любовь, 마음은 이욕을 а в 쫓아요. сердце у них своя выгода. 그러니까 자기 돈 쫓아간다 그 말이에요. То 이익 есть 찾아간다 за 그 말이에요. корыстью они, за своей выгодой побегут. 그러니까 이제 에스겔 선지자를 어떻게 생각하는 거예요? И поэтому насчет Иезекииля, как они думают? 그들이 너를 음악을 잘하고 고운 음성으로 사랑의 노래를 하는 자 같이 여겼나니 И они приходят к тебе, как народный сборище, садится и слушает. И вот ты для них, как забавный певец с приятным голосом. Вот так воспринимали Иезекииля. 노래 잘하는 가수가 멋진 노래 한 곡 부른 것처럼 생각했다 그 말이에요. Они думали так, что это просто прекрасный певец и приятным голосом поет, и все. Почему? 듣고 Потому что они слушают эти слова, 행하지 않은 거예요. но 행하지 не 않은 исполняют их. 자, 그러니까 Поэтому, 배도라고 했을 때 한 когда говорим об 가지 отступничестве, 우리가 배도를 확인할 수 있는 길이 있어요. вот есть один путь, как определить, удостовериться в этом отступничестве. 하나님의 말씀을 내가 어떻게 대하는가 내 태도를 살펴봐요. Вот 하나님의 말씀. мое отношение к Слову Божьему, вот на это надо посмотреть. 설교를 들을 때 Когда я слушаю проповедь, 그 설교에 대해서 내가 어떻게 반응하는지 как я реагирую на эти слова проповеди. 듣는 거 말고요. Я не говорю о слушании. 듣고 난 다음에 После того, как услышали, 그것에 대해서 어떻게 반응을 하고 вот 있는지 какая у меня реакция дальнейшая, надо на это 성경을 посмотреть. 보는데 Или читаю Библию, 성경을 읽은 다음에 после того, как я прочитал Библию, 그 말씀을 어떻게 드러내고 있는지를 보라 그 말이에요. проявляется через меня это слово, да, вот на это надо 그래서 посмотреть. 말씀을 대하는 그런 태도를 보면은 내가 배도 가운데 있는지 아닌지 알 수 있어요. То есть, смотря на свои отношения к слову, ты можешь выявить, ты находишься сейчас в отступничестве, либо нет. 하나님의 백성이라고 하는 이스라엘이 Вот Израиль который считал себя Божьим народом, 하나님이 무슨 말씀 하시는지 들어보자 그래놓고 когда они сказали, придем, послушаем, что скажет Господь, 그 하나님 백성처럼 자기들이 딱 앉아서 선지자의 말을 들었어요. вот они сели как Божий народ и слушали слова 그런데 이 пророка. 사람들 태도 보세요. Но посмотрите на их 어이 отношения. 설교 Ну, 잘하네. хорошо проповедует. 어이 들을만 하네. Ну, стоит 어이 послушать. 새로운 얘기 하네. Что-то новое он говорит.
마치 как будто 가수가 멋지게 노래 как 한 곡 부른 будто 것처럼 이렇게 забавный 생각했다 그 말이에요. певец приятным 그리고 голосом 들은 поет. 것을 가지고 Вот так воспринимали, и потом то, что услышали, они 그대로 살려고 하질 않았다 그 не 말이에요. пытались жить как по 요게 этому 이스라엘이었어요. слову. Вот 이게 таким 이스라엘. был Израиль. 그런데 이런 배도가 우리 시대에 가득하다 그 말이에요, 이 세상에. Но я хочу сказать, что именно вот такое отступничество, оно широко распространено в нашем мире. 교회 안에서 그렇다는 얘기입니다. Это в церкви имеется в виду, такое происходит. 여러분 돌이켜야 돼요, 이런 Поэтому, 것에서. если есть это явление, нужно просто 이 обратиться, 사람들은요, покаяться. 바벨론 포로로 잡혀가서도 이랬어요. Вот эти люди, уже находясь в плену вавилонском, смотрите, как они тем не менее поступали. 언약이 없었다면, Вот если бы не был бы завет Божий с Израилем, 언약이 없었다면 그들은요, 이스라엘로 돌아가지 못했을 거예요. они бы и 자기 так бы 땅으로. не вернулись на свою землю в Израиль. 포로로 잡혀가서도 지금 이렇게 돼 있는 Если 거예요. находясь в плену, если они вот так 여러분, поступают. 지금은요, А вот сейчас, 주님의 교회가 когда церковь 소위 Господня, 생명이 있다고 하는 사람들이 то есть те люди, которые считают себя, считают, что у них есть Божья жизнь, 바벨론의 포로로 잡혀 있는 것 같은 모습이에요. они 바벨론의 часто 포로로 잡혀 проявляют 있는 такой 모습. облик, как будто тоже находятся в этом вавилонском плену, как те люди. 어떻게 생각하세요? Как вы считаете? 이스라엘이 이렇게 한 것처럼 Вот так же, как Израиль так поступал. 현대의 교회가 이렇게 포로 생활을 하고 있는 것. Современная церковь как раз находится, живут такой жизнью, как в 이게 плену. 배도입니다, 배도. Это и есть отступничество. 그래서 이런 일들, 배도하는 일이 있다 그랬으니까 이런 것들이 광범위하게 널리 퍼질 거다 그 말이에요. И здесь имеется в виду, что вот такое отступничество, оно будет просто широкомасштабно распространено. 그리고 И в 불법의 наше 사람, время. 멸망의 아들이 나타난다. 3절에 그렇게 돼 있죠. И в 3 стихе написано: «И откроется человек греха, сын погибели». 적 그리스도가 실제로 모습을 на타냅니다. То есть антихрист реально он явится в своем облике. 적 그리스도라는 거 어떻게 알아요? Как мы можем познать, что это антихрист? 저는 대적하는 자라 Те, которые противятся, 하나님 성전에 противящиеся 앉아서 자기를 보여 하나님이라고 하느니라. и превозносящиеся выше всего называем Богом или святыней 사절에 в храме Божьем. 나중에 적 그리스도가 예루살렘 성전에 앉아서 내가 하나님이다 이렇게 말할 때가 올 겁니다. Что будет такое время, когда потом антихрист воссядет в Иерусалимском храме и будет говорить, что он Бог. 적 그리스도의 때가 나타나는 거예요. То есть будет время явления антихриста. 그리고 이 불법의 비밀이 이미 활동하고 있다고 얘기를 И 했어요. сказано, что это тайна беззакония уже в действии. 지금 불법이 극심하게 활동을 하고 있다. То есть это беззаконие сейчас просто широко распространено, оно в цвете сейчас. 바울이 데살로니가 교회에 얘기하고 있는 겁니다. Ведь Павел обращался в этом послании к церкви 그러면 우리 시대는 Фессалоника. 어떻겠습니까? Хорошо, а если применить к нашему времени, 불법이 더 극심하게 활동하고 있겠죠. получается, беззаконие еще больше достигло своей апогеи там. 어디서요? Где? 교회 안에서요. Церкви. 이 세상뿐만 아니라 Не 교회 только в 안에서 этом мире, 그렇다는 거예요. беззаконие в церкви. 자, действует. 7절에 보면은 В 7 стихе, 본문 7절에 보면은 в 7 стихе главного текста нашего. 지금 막는 자가 있어서 Пока не будет взят от среды, 그 중에서 옮길 때까지 하리라. удерживающий теперь. 불법이 활동을 하고 있는데 Вот тайна беззакония, она в действии. 불법을 지금 통제, 억제하고 있는 힘이 있다는 거예요. Но есть сила, 막는 자가 которая 있다는 거. контролирует, когда сдерживает это беззаконие. Есть такая 뭘까요? сила. 뭘까요? В чем она заключается? 성령을 얘기하는 성령. Здесь речь идет о Святом Духе. 성령과 성령의 역사는 교회를 얘기하는 거예요. Потому что, когда говорим о действии Святого Духа, именно по отношению к церкви. мы 언제까지요? говорим. До каких пор? 옮길 Пока не 때까지 будет взят от 뭘 среды. 옮겨요? Что нужно? Что будет 거듭난 взято? 사람들이 땅에서 하늘로 옮겨질 때까지 이런 일이 벌어질 Это, 거다 그 имеется, 말이잖아요. это будет происходить до тех пор, пока рожденные свыше люди не будут взяты, вознесены на 그래서 небо. 성령께서 Поэтому Дух Святой 이 교회를 통해 주님의 교회를 통해서 지금 불법의 비밀이 활동하지만 통제하고 있는 거예요. 통제하고. Дух Святой, да, несмотря на то, что в настоящее время тайны беззакония в действии в церквах, она контролирует, она сдерживает это беззаконие, 옮길 때까지 пока не будет взят, 교회가 하늘로 올라갈 пока 때까지 церковь не будет 다른 말로 вознесена 하면 на 주님이 небо. 다시 오실 때까지입니다. Другими словами, пока не придет Господь во второй раз. 소돔성이 멸망을 할 때 Вот когда Содом подвергался погибели, 의인 гибели, 10명이 없었어요. там не было 10 праведников. 만약에 의인 10명이 Вот 있었다면 если бы нашлись эти 10 праведников, 소돔성은 멸망하지 않았을 거예요. это Содом не был бы, наверное, 그러니까 не погиб бы. 소돔성이 지금까지 있었던 이유가 뭐예요? И до того, и 멸망하지 않고 그동안 버텨왔던 게 뭐예요? в чем причина, что Содом на то время еще существовал, не был истреблен? 의인이 있었기 Потому что 때문에 의인이 были 있었기 때문에 праведники. 소돔성에 있었던 의인이 누구예요? А кто эти праведники, которые были в Содоме? 롯이었던 거예요. Это был Лот.
에레미야 5장에 보면 Иеремии 5 главе. 네가 예루살렘 거리를 왕래하여 보라. Посмотрите, пройдите по улицам Иерусалима. 의인이 하나라도 있는가 보라 그 말이에요. Посмотрите, имеется в виду, есть ли там, найдется ли хоть один праведник. 자, 예루살렘이 Вот Иерусалим. 이스라엘 신앙의 중심 도시예요. Это был центральным городом, был представитель веры в Израиле. Да? 근데 의인이 Центральным. 있다고요, 없다고요? Но там были верующие или нет? Праведные, то 없다는 есть. 얘기, 없다는 Не 얘기. было праведных как раз. 여러분, 그리스도인이 이 세상에 존재한다는 거는요. И то, что христиане на этой земле существуют, 우리가 있기 때문에 благодаря тому, что мы существуем, 불법의 비밀이 활동은 하지만 тайны беззакония, хотя и в действии, 이 교회를 통해서 이것이 지금 얼마간 막고 있는 거예요. но 막고 через 있는 거. эту церковь, через церковь как раз в какой-то мере вот эти беззакония еще удерживаются, сдерживаются. Понимаете? 그러면 교회가 옮겨가면은요. А когда уже церковь будет вознесена, 불법이 가득한 세상이 되는 все, 거예요. этот мир будет заполнен этим 결국 심판이 беззакониями. 오는 거예요. То 심판이. есть в итоге суд будет, 그래서 придет. 예수 그리스도께서 강림하셔서 이 적그리스도를 패하는 겁니다. И получается, что Иисус Христос, когда придет во второй раз, Он как раз истребит этого антихриста. 그래서 불법의 비밀을 지금 근본적으로 성령이 맡고 있는 И 거예요. как раз в основе своей Дух Святой сейчас сдерживает эту тайну 여러분, беззакония. 사람의 죄가 얼마나 심각한지 알아야 돼요. Мы должны знать, насколько серьезен вопрос человеческого греха. 가정을 주시고 Когда Бог дал семью, 국가를 주시고 дал государство, 교회를 주셔서 церковь дал. 악을 억제하고 있는 수단으로 준 거예요. Это 이게. для того дано, чтобы как бы сдерживалось любое зло. 그렇지만 근본적으로 악을 지금 통제하고 있는 거는 Но в основе своей то, что сдерживает сейчас любое зло, беззаконие, 성령이 있기 때문이에요. потому 성령이 что 있기 때문에. есть Святой Дух. 그래서 교회 가운데서 역사하시는 성령께서 악을 통제하고 있는 겁니다. И 얼마간. поэтому Дух Святой 교회가 완성될 때까지. будет находиться в церкви до тех пор, пока церковь не достигнет совершенства. Находясь здесь, Он будет сдерживать беззаконие. 그리고 주님 오실 때가 가까웠을 때 영적인 세계의 근본적인 특징이 뭘까요? И вот с приближением Дня Господня, как вы думаете, какова особенность этого духовного мира? В чем она заключается? Особенность 본문 9절에서 12절입니다. 9절에서 12절 한번 в основном 읽어보세요. тексте прочитаем с 9 по 12 стихи. Того, которого пришествие по действию сатаны будет со всякой силою и знамениями и чудесами ложными, и со всяким неправедным обольщением погибающих за то, что они не приняли любви истины для своего спасения. И за сие пошлет им Бог действие заблуждения, так что они будут верить лжи. Да будет осуждены все, не веровавшие истине, но возлюбившие неправду. 주님 오실 때가 가까우면 С приближением пришествия Господа 사단의 역사가 크게 나타납니다. будет огромное действие сатаны. 근데 어떻게 Но 나타나죠? как он будет это действие проявляться? 능력과 со всякой 표적과 силою, 기적과 불의의 모든 속임으로 나타나요. Знамениями, чудесами ложными, со всяким неправедным обольщением. 이적이 증가한다 그 말이에요. 이적이 То есть имеется 증가한다. будут увеличиваться всякие знамения. 그러니까 우리 시대에도 이적이 많아져요. 앞으로 더. И поэтому и в будущем еще больше будет знамений в наше время. 이것을 통해서 Через это все 진리를 좋아하는지 그렇지 않은지 시험한다 그랬어요. Господь будет испытывать, человек возлюбил истину или нет. 진리를 좋아하지 않는 사람은 Человек, который не любит истину, 이 이적을 따라가도록 돼 있어요. он будет делать так, что пойдет за этими знамениями, 이게 잘못된 чудесами. 영혼이에요. 잘못된 영혼. Значит, у него уже неправильная душа, у него дух 그래서 우리가 неправильный. 이적이 뭔가를 정확하게 이해를 해야 Поэтому 돼요. все же нужно правильно понять, в чем заключается чудо, 구약 시대에 이적이 что оно 나타난 이유가 представляет. 뭐예요? Вот для чего проявлялись чудеса в ветхозаветное время? 하나님을 증거하기 위해서요. Чтобы свидетельствовать о Боге. 신명기 4장에 보면 Во Второзаконии 4 главе 어떤 신이 와서 강한 손과 편팔로 한 민족을 다른 민족에게서 구한 일이 있느냐? было ли такое, чтобы какой-то Бог пришел и своей десницей или мощной силой своей избавлял народ свой? 이스라엘을 애굽에서 건져내신 사건을 얘기를 하면서 Говоря о событии, когда Бог вызволял Израиль из Египта, 이는 여호와만이 하나님이신 것을 나타내기 위해서라고 돼 있어요. он говорит, что это было для того, чтобы показать, что именно Бог является единственным Богом, Господом. 예수님이 오셔서 이적을 행한 거는요. А то, что Иисус, придя на эту землю, совершал чудеса, 이적을 행하겠다고 구약에 예언이 되어 있기 때문에 구약 말씀을 이루기 위해서예요. это для того, чтобы сбылось пророчество в ветхозаветное время, поскольку там было сказано, что Он придет, будет совершать чудеса. 요한의 제자들이 세례 요한의 제자들이 Когда ученики Иоанна Крестителя 당신이 메시아이니까 아니면 다른 오실 그이니까 우리가 다른 일을 기다려야 되나이까. ты ли Мессия, либо тот, которого мы еще должны ожидать,
자, 요한이 물었어요. И Иоанн спрашивает их, 예수님, 당신이 메시아인지 제자들을 통해서 물었다고요. вот через учеников, своих учеников, он спрашивает как бы 자, Господа, да, 예수님이 뭐라고 он ли 대답했어요? является Мессией, и что говорил Иисус? Ответ, как он дал. 병자들이 낫고 Больные исцеляются, 죽은 자가 살아나고 мертвые воскрешают. 자기가 하신 일을 얘기하죠. Рассказывает о том, что он сделал, да, какие чудеса он творил. 자, 메시아인 거를 드러내기 Чтобы 위해서 이적을 행한 являть, 거예요. что он Мессия, вот поэтому совершал чудеса вот в то время. 예수님의 이적이 두 번째 이유가 그거예요. 이 메시아인 거를 증거하기 위해서. Вторая причина, почему Иисус совершал чудеса, чтобы доказать, что он 그다음에 또한 가지는요. Мессия. И еще одна причина, 하나님 나라가 실제로 보이지 않는 하나님 나라가 이미 что 왔다는 것을 증거하는 невидимое 거예요. Царство Божие, оно уже пришло вместе с Иисусом, чтобы это доказать. 마태복음 12장에 귀신을 쫓아냈어요. Вот от Матфея 12 главе он изгоняет беса. 귀신이 쫓겨났다면 하나님의 나라가 이미 너희에게 임하였느니라. И если бес изгоняется, значит, что уже Царство Божие пришло сюда. 예수님의 이적이 무엇인지 모르니까 А когда люди не понимают, в чем, для чего Иисус совершал 사도들이 чудеса, 이적이 왜 했는지를 и 모르니까 поскольку не знают причин, для чего апостолы совершали чудеса, 그 근본적인 의미를 모르고 поскольку не знают основного 지금도 значения, 이적이 있느냐 없느냐 하나님께로냐 마귀로냐 막 이런 얘기하고 있는 거예요. и до сих пор много муссируют, говорят о том, сейчас могут происходить чудеса или нет, от дьявола это или от Бога. Муссируют. 사도와 선지자들이 이적을 왜 행했어요? Апостолы, ученики Иисуса Христа, для чего совершали чудеса? 성경 기록이 완성되지 않았기 때문에 Поскольку на то время Библия не была завершена, 그들의 написание 입에서 Библии. 그들이 전하는 그 말이 하나님의 말씀인 것을 증거하기 И чтобы 위해서예요. подтверждать свои сказанные слова вот этим всяким чудесами, знамению, исходящие от Бога. 마가복음 16장 От Марка 16 глава, 20절입니다. 20 стих. Страница 60. Они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии и подкреплении слова последующими знамениями. Аминь. 제자들이 나가가지고 복음을 전하는데 Ученики пошли и проповедовали благую 그것이 весть. 하나님의 말씀인지 듣는 사람이 어떻게 А 알아요? как слушатели могли распознать, что это слова Господни? 그래서 이 말씀이 하나님께로부터 온 거라는 것을 증거하기 위해서 많은 이적을 행한 И 거예요. чтобы доказать, что их слова как раз от Господа, они вот эти подкрепляли свои слова знамениями всякими. 말씀을 증거하기 위한 이적이었어요. Итак, это были чудеса, знамения для того, чтобы подтвердить слова. 그래서 시대마다 Господа. 이적이 나타나는 이유가 달라요. Поэтому мы видим разные причины, разную эпоху, для чего совершались чудеса. 근데 우리 시대는요. Но уж в наше время 성경 기록이 완성됐단 말이에요. Библия-то уже завершена, написание 이적이 завершено. 하나도 없어도 아무 И 문제가 될 даже 것이 없어요. если не будет происходить никаких чудес, никаких проблем не должно быть. 왜? Почему? 말씀이면 충분하니까. Потому что достаточно вполне слова. 기록된 말씀으로 하나님의 뜻이 다 나타났으니까. Потому что воля Божья вся она явлена через написанное слово. 우리는 기적을 부인하지 않습니다. Мы-то не отрицаем существование чудес. 그런데 Но 성경은 기적보다 하나님의 말씀을 앞세운다는 걸 все 알아야 равно 돼요. Библия ставит приоритет на Слово Божие, а не на чудеса. 에레미야 성경 23장에서도 Как в Иеремии также, 23 главе. 꿈에서 무엇을 들었을지라도 Даже если ты увидел сон, 어떤 환상을 보았을지라도 увидел видение, услышал что-то во сне, 그것은 겨에 불과한 것이고 밀이 아니다는 거예요. но это является просто шелухой, это не является зерном. 하나님의 말씀은 밀이라고 했어요. Потому что Слово Божие это 즉, истинно 그 пшеничное зерно. 모든 이적보다 하나님의 말씀이 훨씬 중요한 거예요. И поэтому через всякие чудеса Слово Божие намного важнее. 이스라엘 사람들이 예수님께 와서 주여 표적 보여주시기를 원하나이다. Когда израильтяне приходили к Господу и говорили: Господь, мы хотим увидеть чудеса, 너희에게는 요나의 표적이 있다 그랬어요. а 요나의 Иисус 표적. сказал: не будет вам дано никакое знамение, как только знамение с Ионой. 이적을 구하는 사람들에게 Вот людям, ищущим чудес, 이 악한 세대가 표적을 구하나 Он сказал, что это злой род ищет чудес. 이적을 구하는 знамение. 사람들이 악한 세대라고 То 했어요. есть Он их обозвал как раз злым родом. 그리고 내가 너희에게 보여주는 нечестивым. 표적은 요나의 표적밖에 없다. И у меня есть только одно знамение, которое я могу показать, это знамение Ионы. 요나가 물고기 뱃속에 들어갔다가 사흘 만에 살아났잖아요. Когда Ион оказался в чреве кита, на третий день воскрес. 예수님이 십자가에서 구속을 완성하시고 돌아가시고 사흘 만에 부활하신 사건이잖아요. И как раз было событие, когда Иисус умер и на третий день воскрес. 이보다 더 큰 표적이 어디가 있냐고요. Где еще найдется больше знамений, чем это?
이것이 가장 큰 표적인데 Это самое большое знамение. 다른 표적을 찾는 거예요. А люди ищут других знамений 병 каких-то. 낫는 거, Исцеление, связано с исцелением, 귀신 쫓아내는 거, изгнанием бесов, 방언하는 거, говорение на языках. 뭐 하여튼 엉뚱한 거 찾고 있는 Но 거예요. всякое несуразное ищут. 진짜 표적이 А вот 뭔데요? настоящее знамение в чем? 우리는 가장 큰 표적을 경험한 사람이에요. Мы те люди, которые испытали, пережили самое большое 더 знамение. 이상 뭘 경험해요, Чего 표적을? еще нужно ожидать, чего еще 예수 больше 그리스도의 испытывать? 죽음과 부활보다 더 큰 표적이 어디가 Где еще 있어요? другое знамение больше, чем смерть Иисуса и Его воскресение? 그런데 덜 중요한 것에다가 자꾸 우다레니를 집어넣는 Но 거예요. когда без конца ставят ударение на менее важное, 주의 그리고 우리가 어떤 이적이 나타났을 때 и даже когда происходит какое-то чудо, 이것이 하나님께로부터 왔느냐 Это от 악한 Бога. 영으로부터 왔느냐 либо от нечестивого духа, 어떻게 알아요? как мы можем распознать? 다 교회 안에서 벌어졌으니까 하나님께로부터 왔다고 말하겠지요. Конечно, будем говорить, что это от Бога, поскольку все это происходило 그죠? в церкви, так ведь? 근데 하나님께로부터 온 걸 어떻게 Но 알아요? как мы узнаем все же, что это от Бога пришло? 그 이적이 Чтобы это чудо 그 사람을 어떻게 결과적으로 어떤 생활로 이끌어 가는가를 в 보라고요. итоге, что, какой жизни в дальнейшем поведет этого человека, вот это чудо? Что повлечет? 하나님께로부터 왔다면 Если от Бога пришло, 그 사람은 더욱더 Это 하나님 человек 말씀에 주의를 하게 될 еще 거예요. больше будет преклоняться Слову Божьему, да, будет внимательный к Слову Божьему, 그리고 그 말씀에 순종하는 쪽으로 살아가게 돼 и 있어요. будет стараться жить, соблюдая это Слово Божье. 그런데 Но, 하나님께로부터 안 온 거면 но если это не от Бога чудо, 이 이적 자체를 이제 경험을 아주 이걸 신령한 것으로 생각하고 он будет считать, что это переживание связано с чудом, является каким-то 이것을 сверхдуховным 높이고 опытом, он будет возвышать 내가 это 이것을 чудо 경험했다고 и 말하고 будет рассказывать всем, что он это пережил. 이런 식으로 발전해 나갈 거예요. Вот так будет развиваться дальше события. 그게 하나님의 영광이 아니고요. Но 자기의 здесь 영광을 нельзя 구하는 говорить о славе 거예요. Господня, он здесь искал своей славы. 어떤 사람은 지옥 갔다 왔다 그래요. 지옥 갔다 Кто-то 왔다. говорит, что 천국 갔다 он 왔다. побывал в аду, там, в 기독교 Царстве 서점에 가면 막 그런 Небесном. 책들이 Сколько 있거든요. таких книг свидетельствуют 정신 나간 말 하고 있는 거예요. в 정신 книжных 나간 말. магазинах. Они говорят безрассудно безумные слова. 아니, 사도 Когда- 바울이 셋째 하늘에 갔다 왔는데 Если сам апостол Павел побывал на третьем небе, 내가 셋째 하늘 갔다 왔다고 막 나팔 들고 마이크 들고 막 광고하고 다닙니까? он что, ходил, трубил везде, микрофон говорил всем людям об этом? 반대요, 반대. Нет, наоборот. 너희가 이 말을 감당할 수 없기 때문에 내가 더 이상 말하지 Он 않겠다 говорит, что я больше 그랬어요. дальше не буду говорить об этом, боюсь, как бы вы не 여러분, справились с 하나님의 этим. 큰 것을 경험한 사람은요. Вот человек, который испытал что-то большое от Бога, 마음이 겸손해지게 돼 он 있어요. наоборот становится смиренно мудрым в 나팔을 불지 сердце. 않게 돼 Он не 있다고요. будет трубить трубу. 교회 안에서 내가 이런 일 했다 저런 일 했다 뭐 이걸 경험했다 저걸 경험했다 나팔 부는 사람들 Вот те люди, которые рассказывают в церкви, что они это пережили, то пережили, у них с ним это произошло, они на самом деле трубят трубу. 뭘까요? И что это, о чем это говорит? 하나님의 마음이 아니네요. 그리스도 예수의 마음이 아닌 거예요. Что нет у 그게. него сердца, сердца Христова. 너희 안에 이 마음을 품으라. Что имейте сердце Христова. 그리스도 예수의 마음이니 Что вот это сердце Христова, 주님의 마음은 겸손한 마음이거든요. оно всегда характеризуется смирением. 근데 이 사람들 나팔 불고 싶어요. 막 Но этим 나팔을 불고 людям 싶어요. хочется просто трубить во все трубы. 주님 마음 아니잖아요. Значит, у них нет сердца Христова. 그래서 그거는 Поэтому это говорит о том, 속이는 것이든지 что человек либо занимается самообольщением, 사탄 귀신에게서 나왔든지 либо это от дьявола, от 하나님께로 беса. 나온 거 아니에요. Не от Бога это. 병이 나아도요. Даже будет происходить исцеление. 하나님이 고치셨으면 어떻게 될까요? Если бы Бог исцелил, то что должно происходить с этим 다시는 больным? 그 병이 안 Что 걸려요. больше он не должен болеть этой 완전한 치유가 돼야 болезнью. 돼. 완전한 Это 치유. должно быть совершенно идеальное исцеление. 완전한 치유가 안 되는 거는요. А когда нет такого исцеления, 하나님께로부터 온 것이 아닌 거예요. значит, это не от Бога пришло исцеление. 어떤 특별한 이적을 행하는 그 신유의 은사를 가진 목사가 오면은 그때 안수기도 받고요. 그 다음에 오면은 또 받고요. 그 다음에 오면 또 받고요. 왜 그럴까요? Когда мы находим пастора, который имеет особый дар исцеления, один раз он помолился, зачем тогда приходим к нему во второй, третий раз? 하나님의 역사라면 Если бы было действие от Бога, 한 번의 치유로 тогда 완전히 끝나야 с 되는데 помощью одной молитвы за исцеление он должен полностью выздороветь. да? 그것이 아니기 때문인 거예요. Значит, этого не было. 그래서 우리 시대는요. 이적에 대해서 주의해야 되는 시대다 그 И 말이에요. поэтому в наше время мы должны быть очень внимательны ко всем проявлениям чудес. 사단은 이적을 통해서 역사한다는 Потому 겁니다. что сатана действует через чудеса. 불의의 속임인 경우가 많다 То есть 그랬어요. он обольщает неправедностью своей. 그리고 보이는 현상에만 주목을 하는 거예요. И он будет делать так, чтобы люди концентрировались 그리고 только на видимое. 진리를 사랑하지 않기 때문에 И поскольку не любит истину, 진리의 사랑도 못 받아요. то есть человек не будет любим этой истиной. 그래서
그거를 따라가는 사람은 구원받지 않았다는 것을 증거하고 있는 거예요. Это свидетельство того, что человек, который обольщается всем этим и следует, он не спасен. 이적을 나타내신 마지막 때 크게 나타난 이유가 뭐냐? Вы знаете, почему в последнее время вот именно чудеса 진리를 они 사랑하지 않은 사람들을 드러내서 심판하기 위한 거예요. проявляются, чтобы Бог мог осудить людей, что эти люди любят не истину, а следуют за чем-то другим. 저는 이렇게 이해가 됩니다. Вот я вот так понимаю. 여러분 성경 읽고 어떻게 이해가 되십니까? Как вы, читая это место Писания, как вы понимаете 이적에 대해서. насчет чуда всякого? 여러분 그러니까 우리 시대는요. Поэтому наше время 이적을 쫓아가는 시대가 아닌 거예요. это не то время, когда нужно следовать за чудесами. 모든 이적보다 하나님의 말씀이 우선이니까 말씀을 쫓아가는 За 시대인 거예요. Словом Божьим нужно следовать, поскольку Слово Божье, оно стоит превыше всяких чудес. 자, 13절 14절 읽어봅시다. 13-14 стихи. «Мы же всегда должны благодарить Бога за вас, возлюбленные Господом братья, что Бог от начала через освящение Духа и веру истине избрал вас ко спасению, которому и призвал вас благовествованием нашим для достижения славы Господа нашего Иисуса Христа». 바울이 이제 감사했어요. 감사의 말을 합니다. Павел говорит слова благодарения, 처음부터 하나님이 너희를 что 택하셔서 Бог с самого начала избрал вас ко 성령의 спасению, 거룩하게 하심과 진리를 믿음으로 구원을 얻게 했다는 거예요. для того, чтобы осветить вас Духом Святым, чтобы вы уверовали истине. 이것을 위해서 истину. 복음으로 너희를 불렀다는 거예요. Для этого Бог избрал вас ко спасению. 자, 하나님이 어떻게 부르십니까? Как Бог призывает нас? 사무엘아, Говорит Самуил 블라디미르 или Владимир. 그렇게 부릅니까? Так Он призывает. 그렇게 안 불러요. Нет, Он так не будет призывать. 복음으로 우리를 부르사 Он призывает нас 성경에 благовествованием 기록된 нашим. 복음을 듣게 하실 기회를 준다 그 말이에요. То 들을 есть имеется в 기회를. виду, Бог дает шанс этому человеку услышать 구원 얻을 기회를 благовествование. 주시는 거예요. Дает шанс для спасения 이게 через 하나님의 Слово. 부르심이에요. Вот что такое, как Бог призывает нас. 그래서 복음으로 우리를 부르면 И когда призывает нас благовествованием, 믿음으로 구원을 얻는 거예요. чтобы человек получил 그래서 여기 спасение через веру 여기 истине. 너희를 택하사 그랬죠. И поэтому говорит, избрал вас. 자, 오해하지 마세요. Давайте не будем заблуждаться тут. 내가 하나님께 선택을 받았느냐? Вот избран я Богом или нет? 내가 예정이 된 사람이냐? Я предопределен им или нет? 어떻게 알아요? Как мы можем узнать об этом? 구원받은 다음에 알아요. Можем узнать об этом после спасения 구원 только. 받지도 않으면서 А когда человек еще не 나는 спасенный, 모태교인 говорит, что я с утробы матери верующий уже, 미안하지만 ну, 그거는 구원이 извините, 아니에요. это не спасение. 구원받은 다음에 선택되고 예정됐다는 거 아는 것이 안전합니다. Будет безопасно, если уже после спасения вы скажете, что да, я избран, я был 성경의 предопределен Богом. 강조점은 예수님의 피에 있기 때문에 И поскольку вся Библия фиксируется на крови Иисуса Христа или концентрируется, 순서상 예정은 복음 다음에 와야 되는 거예요. то по порядку, если взять, да, предопределение должно идти после спасения, после благовествия. 스펄전이 이렇게 말했어요. Спержен говорил так. 십자가의 피를 충분히 말해서 믿게 한 다음에 После того, когда сполна сказали о крови Иисуса Христа, и когда человек уверовал, 그 다음에 예정을 말하는 것이 바람직한 и после 방법이다. этого желательно говорить о предопределении этого 주님 피는 человека. 믿지도 않으면서 선택 예정 얘기하는 거 아무 소용 없는 То 거예요. есть толку нет, если человек даже если не получил спасения, им будут говорить о каком-то предопределении. 그래서 처음부터 너희를 택하사 그 말이 무슨 말이에요? И что означают эти слова, что избрал вас с самого начала? 구원의 은혜에 대한 감사를 얘기하는 구원의 Здесь 은혜에 대한 говорится о 감사. том, что есть благодарение за 이것이 благодать спасения. 바울의 감사이고 그리스도인의 감사예요. Как раз апостол Павел за это благодарил, и каждый христианин должен благодарить. 진짜 그리스도인은 Настоящий христианин, 구속의 은혜에 대한 감사함이 있는 거예요. у него есть благодарность за благодать спасения. 그다음에 두 번째 특징. И вторая особенность, 성령의 거룩하게 하심. через освящение Духа, 새로운 피조물, то есть уже ты новое творение, 새로운 삶. новая жизнь должна быть. 날마다 새로워진다 그 말이에요. 날마다 Ежедневно 새로워진다. ты 그러니까 обновляешься. 구원받기 전과 후는 완전히 다른 거예요. Поэтому полностью ты отличаешься, как ты был до спасения и после спасения. 구원의 은혜에 대해 감사하고 그 다음에 완전히 새로운 삶이 뒤따라와요. После того, как ты имеешь благодарение за спасение свое, потом уже должен достигать совершенства своей 그 다음에 жизни. 진리를 믿음으로 구원을 얻게 한다. И веру истине ты.
И 그래서 веруя в истину, ты получаешь спасение. 구원 받은 사람을 진리로 구원받게 하고 진리로 이끌어 가신다 그 말이에요. Имеется в виду, что человек получает спасение благодаря истине, и к истине он будет ведом. 그러니까 진리를 따라서 사는 삶이 나타나는 И 거예요. поэтому человек будет жить, когда будет жить, следуя за истиной. 디도서 3장 5절에 보면은 3장 5절 이하에 보면은 Если посмотреть книгу Тита, 3 главу, 5 стих и далее, 중생의 씻음과 성령의 새롭게 하심 이렇게 там 얘기를 했어요. говорится о возрождении, бане возрождения, да, и обновлении. 주님의 피로 죄 사함, 죄를 씻은 것이 있고 То есть очищение, да, твоих грехов через кровь Иисуса Христа. 그것이 성령의 역사라면 И если в том было действие Святого 성령은 그 Духа, 사람을 새롭게 하신다 그 этот 말이에요. Дух Святой будет тебя обновлять. 날마다 새로워지기 때문에 Каждый день должно быть обновление. 날마다 순결해지고 순종하는 삶을 살아가는 걸로 드러난다 그 말입니다. То есть твоя жизнь будет проявляться так, что каждодневно ты будешь очищаться от грехов и будешь жить послушанием. 그래서 이 주님 오실 때 가까울 때 그러면 그리스도인들이 어떤 태도로 살아야 될 것이냐? Теперь как же христиане должны жить с приближением Дня Христова? 15절에서 17절 읽어봅시다. 15 по 17 стихи. «Итак, братья, стойте и держите предание, которым вы научены или словом, или посланием нашим. Сам же Господь наш Иисус Христос и Бог и Отец наш, возлюбивший нас и давший утешение вечное и надежду благую во благодати, да утешит ваши сердца и да утвердит вас во всяком слове и деле благом». 자, 굳게 서 있어야 된다. 이 믿음에 굳게 서 있어야 된다. То есть твердо стоять в этой вере, 교회 안에 뿌리를 내리고 когда чтобы укоренились в церкви, 어떤 바람이 불어도 그 자리를 и 지키고 какой бы ветер ни подул, чтобы сохранили это 주님 오실 место, 때까지 굳게 서 있어야 된다는 거예요. то есть твердо держаться за это место 이게 до 주님의 пришествия 재림이 가까운 시대의 Господа. 사람들 첫 번째 할 일. Вот это первое, что должны делать верующие с приближением Дня 그다음에 Христова. 두 번째는요. И второе, 순종이에요. 말씀을 지켜야 된다 그 말이에요. послушание, хранить Слово Господа, 자, 벌써 соблюдать. 굳게 서가지고 편지로나 가르침을 받은 유전을 지키라 그랬잖아요. Сказано, стойте, держите предание, которым вы научены или словом, или посланием 하나님의 нашим. 말씀은 언제나 옳으십니다. Что Слово Божие, оно всегда верно. 그러니까 그 말씀대로 살아야 됩니다. И поэтому должны жить по 그 этому 말씀을 Слову. 주님 만날 때까지 계속 지키는 거예요. То есть 유지하는 и 거예요. хранить это Слово, поддерживать это Слово до встречи с 즉 Господом. 순종을 위한 삶이어야 된다 그 То 말이에요. есть жизнь для послушания, вот о чем речь. 그 다음에 세 번째는요. И третье, 모든 선한 일과 말에 굳게 하시기를 원한다. и утвердит вас во всяком слове и деле благом. 입술과 행동이 일치가 돼야 된다 그 То есть 말이에요. здесь имеется в виду, чтобы и наши поступки и дела, да, и они очень совпадали с нашей 요 세 가지를 речью, 강조하고 с 있는 нашими словами. 요 세 가지가 Вот три пункта, вот эти 교회 подчеркиваются. 안에서 굳게 서 있느냐, Ты должен смотреть, насколько ты утвердился, 지속적으로 순종하느냐, стоишь твердо в церкви, насколько ты регулярно 모든 선한 соблюдаешь 일과 Слово. 말에 굳게 하고 있느냐, 일치하느냐 그 То есть 말이에요. утверждаешь во всяком слове, то есть твои слова совпадают ли с делами благими. 주님이 강림하시는 것을 기다리는 사람, Человек, который ожидает второго пришествия Господа, 그 앞에 모이기를 원하는 사람, 소망하는 사람은 тот человек, который хочет собраться перед Ним, уповает на это, когда 이러한 Господь 태도와 грядет. 이러한 삶을 갖는 게 당연하다고 말하고 있는 И 겁니다. здесь говорится о том, что, естественно, ты должен жить так, как описано в этой главе. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, 저희를 구속하시고 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. благодарим Тебя, Господь, за наше искупление, Господь, и что Ты прикрепил нас в церкви Твоей, которая является телом Христовым. 매일의 삶 속에서 주님 다시 오신다는 그 약속을 잊지 않도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, не забывать и каждый день держаться своей жизни за ту мысль, что Ты, Господь, грядешь еще. 주님의 교회가 완성을 향해서 나아가고 있다는 사실을 잊지 않도록 붙들어 주시옵소서. И также храни нас, Господь, чтобы мы не забывали о том, что церковь движется к совершенствованию своему. 날마다 깨어서 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Тебе 주시옵소서. благодать, что мы всегда бодрствовали и жили угодной Тебе жизнью. 시간과 기회와 형편이 닿는 대로 복음을 선포하는 일에 최선을 다하다가 주님 만나도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай нам такую благодать, что мы пока живем на этой земле, мы во всякое время могли благовествовать Тебе, могли потом встретиться с Тобой. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 Во 기도드립니다. имя искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘.